Bye.
Yeah.
Oh,
Jai Om Shri Mahan Sabha Jagacharya Sadasana Shri Shri Man Vidyavanga Shri Chana Bhakti Ranta Swami Shri Prabhupada Maji Люди стремятся к счастью. The question is, how can real happiness be found? Вопрос лишь в том, где найти настоящее счастье. The materialistic path of happiness is not a path that will survive. Материальный путь счастья — это не тот путь, который продлится долго. And even if it gives you pleasure, it is short term. Даже если он даст какое-то удовольствие, то оно будет очень коротким. Согласны? Even if you become Bill Gates, or even if you become a millionaire, billionaire, an oligarch, how long can you hold on to these positions? Даже если вы будете очень богатым человеком, миллионером, как Билл Гейтс, насколько долго вы сможете продержаться в этом положении? It's all short term. Все это на короткое время. So all those who are connected to ISKCON are very fortunate. Поэтому все те, кто пришли в ISKCON, очень удачливы. They're fortunate because they're getting exposed to a higher value of life. Дальше в том смысле, что у них они узнали о высших ценностях жизни. They're getting exposed to the real path of happiness. Им открылся истинный путь счастья. That some of us take advantage of it, some of us do not. Кто-то из нас пользуется этим, а кто-то нет. Some take advantage and take it seriously. Некоторые пользуются этим и принимают это серьезно. Some say, yes, I'll take advantage, but tomorrow. Некоторые говорят, да, обязательно воспользуюсь, но только завтра. And they keep saying завтра, завтра, завтра. И продолжают говорить завтра, завтра. And before завтра comes, something else comes. И до того, как наступает это самое завтра, приходит что-то другое. What is that something else? И что это другое? Death. Смерть. So one is intelligent, doesn't waste a minute. И тот, кто разумен, не тратит напрасные минуты. He jumps at the opportunity and says, now, let me not miss the opportunity. И если есть такая возможность, он тут же вскакивает и говорит, да, я воспользуюсь этой возможностью. Just like in business, sometimes you get an opportunity to make a lot of money. Иногда в бизнесе бывает, выпадает шанс заработать много денег. So then you say, let me think about it. И вы говорите, ну, надо подумать над этим. You jump at it and may take the advantage. На самом деле, бизнесмены тут же готовы подскочить и использовать этот случай. Правда? So similarly, we have the opportunity to become Krishna conscious. Точно так же у нас есть возможность стать сознающими Кришны. Prabhupada gave us such a nice sublime path. Прабхупада дал нам такой замечательный возвышенный путь. He did not distort anything. Он ничего не исказил. Recently I just took part in the Kirtan festival for 9 days. Недавно я принимал участие в фестивале Киртан в течение 9 дней. And every day was dedicated to a different theme, and one of the days was dedicated to Prabhupada, the founder of Acharya. И там каждый день был посвящен определенной теме. Один из дней был посвящен Шри Прабхупаде, как Ачарья основатель. So we were discussing how fortunate we are that Prabhupada's given us this very unique product in its pure form. И мы обсуждали то, насколько мы удачливы, что Шри Прабхупада дал нам этот уникальный дар в такой чистой форме. So we'll be here this evening and tomorrow morning. Я буду здесь сегодня вечером и завтра утром. Before coming here, I'll be in Kyiv for 3 days. До того, как приехать сюда, я пробыл 3 дня в Киеве. And from here we go to Donetsk for a day. Затем отсюда я на 1 день поеду в Донецк. So it's nice to see that Krishna consciousness is steadily expanding in Ukraine. Я вижу, что сознание Кришны действительно распространяется на Украине. Chutapia told me about the wonderful festival you had in Odessa. Chutapia Prabhu рассказал мне замечательный фестиваль, который проводил в Евпатории. So now there is transcendental competition between the Ukrainian festival and the Black Sea festival. И сейчас идет такое трансцендентное соревнование между украинским фестивалем и российским. So this transcendental competition is good. Ну, такое соревнование это хорошо.
Even the gopis have this cultural corporate. Даже у гопи есть такие трансцендентные состояния. Ну что, я думаю, что сейчас, наверное, начнется уже арати, да? We could have gone on with the kirtan for one more hour, but I was concerned that there would be no time for lecture. Мы могли еще целый час петь кирта, однако я подумал, что тогда времени на лекцию совсем не останется. Lord Chaitanya is a soul. This is too deep. This one. Lord Chaitanya and his associates will have kirtan for the whole night. Господь Читания и его спутники. Господь Читания и его спутники пели киртаны всю ночь напролет. Lord Chaitanya and his associates will drink kirtan for the whole night. And then the devotee said, "You're feeling hungry." И после такого ночного киртана преданные сказали, мы хотим есть. You want some prasad? Дайте нам какого-то просада. So what did Lord Chaitanya do? И что сделал Господь Читания? He planted a seed. Он посадил семечко. A mango seed. Семечко манго. That instantly grew to a tree. Которое тут же выросло в большое дерево. And there were 200 ripe mangoes that emerged from that tree. И тут же это дерево дало 200 больших спелых зрелых манго. And every day for 1 year. The tree gave 200 ripe mangoes. И каждый день это дерево приносило 200 зрелых манго. One mango was so heavy, was enough to fill the belly. И каждая манго была таким большим, что могло заполнить желудок любого человека. And it was sweet. И были сладкие. Have you tasted mangoes? Ели манго? Все? No. In India, they consider the mango the king of fruits. В Индии манго считается царем всех фруктов. You want another story on the mango? Хотите еще одну историю про манго? Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur, as you know, appeared in response to Thakur Bhaktivinoda's prayer. Как вы знаете, что Бхактисиддханта Сарасвати Такур явился на зов Бхактинода Такура. What was Thakur Bhaktivinoda's prayer? Какова была молитва Бхактинода Такура? Кто знает? What was his prayer? Какова была его молитва? That a son may come who can carry on the movement after him. Чтобы Господь послал ему сына, который бы мог продолжить его движение после него. So, Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur, when he was a young boy, only 5 years old, he was eating a mango without offering it to the Lord. И Бхактисиддханта Сарасвати, когда он еще был маленьким мальчиком, 5 лет, он съел манго, не предложил его Господу. So Thakur Bhaktivinoda told him, "Son, you didn't do the right thing." И Бхактисиддханта Такур сказал, "Сын, ты поступил неправильно." You should have eaten without offering to the Lord. Не стоило тебе есть манго, не предложил его Господу. So Bhaktisiddhanta took it so seriously. He never ate a mango in his life. И Шрила Бхактисиддханта настолько серьезно отнесся к этому, что больше в своей жизни никогда не ел манго. Whenever disciples would offer mangoes, he would say, "I was offended when I was a young boy, so this is my punishment." И когда ученики не предлагали ему манго, он говорил, что когда я был еще маленьким мальчиком, я совершил оскорбление, поэтому я манго теперь не ем. You should also train your children so that they eat prasad. They offer everything to the Lord before. И вы должны также обучить своих детей таким образом, чтобы перед тем, как что-то есть, они предлагали это Господу. So before I start the kids, I just want to know what time do we have to end the program by? Перед тем, как я начну киртан, я хочу узнать, во сколько нужно закончить программу. Is there a time limit, like you have to catch a bus or metro or something? Есть ли какое-то время, когда вам точно нужно уже на последний автобус там будет или на метро? Or we can go all night. Или мы всю ночь можем продолжать?
You know there's a program here tomorrow also, huh? Знаете, что завтра утром тоже программа будет, да, в храме? Когда программа завтра? Сколько завтра? 8:00. Нужно сказать сейчас преданным, а сколько завтра начнется программа? Кто-то может сказать? Когда программа завтра? 7:00. Tomorrow we have 7:15 greetings at 8:00 class. Завтра в 7:15 будет приветствие божеств и в 8:00 начнется лекция. Yeah.
Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare.
We want to welcome everyone to the evening program. Хотел бы поприветствовать всех на этой вечерней программе. After a long kirtan, there's only a little bit of time left for the philosophy. После такого долгого киртана осталось немного времени на философию. So today we were planning on presenting to you a verse from the fourth canto of the Bhagavatam, from the chapter about story of Dhruva Maharaj. Сегодня я хотел бы рассказать о истории Шримад Бхагаватам из главы, которой описывается Друва Махарадж. You've all heard this story. Вы все, наверное, слышали эту историю. So you may be wondering, what is there to hear? И можете спросить, ну а что еще это слушать об этом? The nature of spiritual subject matter is, the more you hear, the more you appreciate. Однако духовная природа такова, что чем больше вы слушаете, тем больше вы это цените. Махарадж Парикшит постился. But he was getting so much nectar that he requested Сукадева Госвами, please continue describing Ачута Катха. Однако он получал столько много нектара, что он просил Сукадева Госвами, пожалуйста, давай продолжай эту Ачута Катху. You know what is Ачута Катха? Знаете, что такое Ачута Катха? The original secret of Ачута Прия. Думаете, оригинальный секрет Ачута Прия? What is Ачута Катха? Что такое Ачута Катха? Ачута Катха means stories about the infallible personality of Godhead. Ачута Катха – это история о непогрешимой верховной личности Бога. So that's a real subject matter. Вот это настоящая тема. And in the fourth canto of the Bhagavatam, the Lord told the potatoes that as you execute devotional service, you feel the freshness of devotional service more and more. Также Господь четвертой песни Шримад Бхагаватам говорил прочитам, что по мере того, как вы совершаете преданное служение, вы ощущаете свежесть и новизну этого преданного служения все больше и больше. In material situation, you get stagnant after some time. В материальной ситуации нам обычно что-то часто надоедает. If some song is your favorite, you can hear it 10, 20, 30 times, then you say, okay, that's it. Даже если какая-то песня нам очень сильно понравилась, мы ее послушали 10, 20, 30 раз и говорим, ну все, хватит. Lord Krishna said, as you execute devotional service, you feel the freshness of devotional service more and more. Однако Господь Кришна говорит, что чем больше мы совершаем преданное служение, тем больше новым и свежим нам кажется. You don't feel, I've heard this, I've chanted this, now I need a break. И мы не чувствуем себя так, что я уже это все слышал, тут уже это тысячу раз повторял, надо хоть какой-то перерыв. You breathe fresh air every day, isn't it? Мы же каждый день хотим дышать свежим воздухом, да? Yeah. Would you ever get up in the morning and go out and say, oh, I've breathed this air so many times, so it's not fresh anymore, I don't want to breathe anymore. Не бывает так, что утром мы просыпаемся и говорим, уже тут всю жизнь я дышу этим свежим воздухом, хватит, больше не буду дышать свежим воздухом. You ever feel when you get out in the morning, you want the first thing you want to do is open that window and go out and get some air in. Обычно, когда мы утром просыпаемся, хочется открыть окно и сделать глоток свежего воздуха. You never say, oh, I'm already, this is stale air, I've already breathed it so many times. И мы не говорим, я уже тут дышал этим свежим воздухом, буду дышать этим затхлым. So we'll take a verse from the 8th chapter of the 4th canto, it's text 22. Прочитаем текст из 8 главы Шримад Бхагаватам. Just to save time, we'll just read the translation and then we'll proceed with the discussion. 22 текст. 4, 22. Потому что стих на санскрите довольно длинный, мы не будем его читать, просто начнем сразу с перевода. It's a long verse, even if you're a pundit, you won't be able to follow me. Длинный стих на санскрите, даже если вы супер пандит, вам трудно будет его повторить. So better we skip it and go straight to the passage. Поэтому мы его пропустим и сразу начнем. Okay. And the verse is not on the board in any case. Ну, в любом случае, стих на доске не написан. Okay. Straight from translation. Yeah. Мой мальчик.
Тебе также следует искать покровительство Верховного Господа, который так добр к своим преданным. Все, кто стремятся обрести освобождение и разорвать заколдованный круг рождения смертей, укрываются под сенью лотосных стоп Господа, посвятив себя преданному служению Ему. Очистившись в процессе выполнения предписанных обязанностей, помести Верховного Господа в свое сердце и непрестанно служи Ему, не отвлекаясь ни на что другое. Комментарий Шрилы Прабхупады. Система Бхакти-йоги, которая царица Сунити рассказала сыну, является общепринятым методом познания Бога. Человек может продолжать исполнять свои обязанности и в то же время хранить память о Верховной Личности Бога в своем сердце. Такое же наставление получил от самого Господа и Арджуна в Бхагавад-гите. Продолжай сражаться, но ни на мгновение не забывай обо мне. Это должно стать девизом каждого искреннего человека, стремящегося достичь совершенства. Омаянте мирандасья, дьянанджанашлакья, чакшуранмритамьена, прасвай шри граве намаха, шри чайтанья мадовеса, саритамьена бутале, сойнанпрабхамамана, дадати сваматамитям, вандехам шри гуру, шри лапатамам, Шри Рупа Сарвадхам Сарвагуна Парамитам Сарвадхам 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 Сарвадхам
Стих принесла царица Суните. And she's addressing this verse to her son Dhruva. И в этом стихе она обращается к своему сыну Друве. What is she saying? Что она говорит? She's giving a message that is applicable to each one of us on this planet. Она дает ему знание, послание, которое может применить любой человек на этой планете. We should understand that the Vedic wisdom is for entire humanity. Мы должны понять, что ведическая мудрость предназначена для всего человечества. Sometimes some people argue and say, "Oh, that's not for us. It's not our culture. It's for some other part of the world." Некоторые люди говорят: "Нет, это не наше, это не для нашей культуры, это для другой части мира." This is for entire humanity. На самом деле это знание для всего человечества. Prabhupada was giving a press conference in America. Однажды Шрила Прабхупад давал пресс-конференцию в Америке. Prabhupada would travel around the world, he would regularly have TV shows and press conferences. Шрила Прабхупада, когда путешествовал по всему миру, у него регулярно, он регулярно давал, участвовал в разных пресс-конференциях и телевизионных шоу. So one journalist in America told him, asked him, he said, "Swamiji, you're coming from a poor country. We are the richest country in the world. What are you going to teach us?" И вот один журналист решил сумничать и сказал: "Свамиджи, вы приехали из одной из самых бедных стран мира к нам, в самую богатую страну мира. Ну и чему вы нас хотите научить?" Prabhupada said, "I knew it for you." Прабхупада сказал: "Для вас у меня есть новость." One thing is common in your country and my country. Одна есть такая вещь, которая одинакова как и для вашей страны, так и для моей. So the journalist was really curious, what could be common between the richest country and
so-called poor country. И этот журналист, он заинтересовался, ну что ж может быть такого общего в самой богатой стране и так называемой бедной стране? Prabhupada said, the death rate in both the countries is 100%. Прабхупада сказал, что смертность в обоих странах 100%. So, the death rate is 100% everywhere on this planet. Смертность 100% во всех местах на этой планете. Будь вы нищим попрошайкой или же олигархом. So this philosophy is for each one of us. Эта философия предназначена для каждого из нас. And it is designed to give us the path of real happiness. И она устроена так, чтобы дать нам путь истинного счастья. So Mother Suniti is telling her son, please take shelter of the Supreme Personality of Godhead. И Сунити говорит своему сыну, пожалуйста, прими прибежище Верховной Личности Бога. So that is the conclusion of the scripture that we should all take shelter of the Supreme Lord. И таково заключение всех ведических писаний. Мы должны принять прибежище Верховной Личности Бога. Why is Mother Suniti giving this advice to her son? И почему же мама Сунити дает такой совет своему сыну? The background is as follows. Предыстория этого такова. There was a king called King Uttanapada. Был царь Уттанапада. He had two wives. У него было две жены. Suniti and Surichi. Suniti и Surichi. And he was more attached to Surichi and less attached to Suniti. И царь был больше привязан к Surichi и меньше к Suniti. The father was sitting on his throne. И вот этот царь, отец, сидел на своем троне. And the father had two sons and two wives. И от каждой из этих жен у него было по сыну. So Uttama was the other son, and one was Dhruva. Один сын был Uttama и другой Dhruva. So one son was sitting on the father's lap, and Dhruva, seeing his stepbrother on the father's lap, also tried to sit on the father's lap. И вот один сын сидел на коленях у отца, и Dhruva, увидев своего брата, другой маме, решил тоже подойти к отцу и сесть ему на колени. The stepmother was sitting next to the king. Рядом стояла другая, вторая жена царя. The stepmother saw Dhruva trying to sit on his father's lap. И она увидела, как... So she pulled him down. Она увидела, как Dhruva пытается сесть на колени к отцу, и она его садила вниз. She pulled him down and said, "You can't sit on your father's lap." Она сказала, ты не можешь сидеть на коленях у отца. Well, if you're blessed by the Lord, and you take birth from my womb, then you'll be able to sit on your father's lap. Только если ты получишь благословение от Господа и родишься из моего лона, то только тогда ты сможешь сидеть на коленях у отца. So what she was saying is, now you die, and then when you have the mercy of the Lord, you'll take birth from my womb, and then you can sit on your father's lap. Другими словами, она хотела сказать, для того, чтобы сидеть на коленях у отца, сначала тебе придется умереть, потом родиться снова от меня, и только тогда ты сможешь сидеть на коленях. Dhruva был маленьким мальчиком. He had kshatriya blood in him. И в жилах у него текла кшатрийская кровь. He was very angry. Он очень разозлился на то, что мачеха она скинула его с коленей отца. And he cried to his mother, real mother Suniti. Он побежал, плача, чтобы пожаловаться своей маме Сунити. Actually, even before he could reach his mother, the mother had already heard what had happened. И даже еще до того, как он успел добежать до своей мамы, мама уже вот так услышала, что произошло. Because when the stepmother was angry, she said loudly, and there were other servants of the palace who heard it, and before Dhruva could get to his mother, they informed his mother of what had happened. Ибо да, мачеха Dhruva так громко кричала, что другие слуги царя услышали это и рассказали об этом матери Dhruva. So when Dhruva came to his mother, she said, "I can't help you." Когда Dhruva пришел к своей маме и рассказал обо всем, она сказала, "Я тебе помочь ничем не смогу." You know, we often think, "I can do this, I can do that." Часто люди могут думать, я вот могу сделать это, я могу сделать то. We are fallible,
And we take shelter of others who are fallible also. Неспособны и принимаем прибежище у тех, кто способен на что-то. Only the Lord is infallible. То есть только лишь Господь является непогрешимым, непобедимым. So his mother said, I can't help you, but actually God can help you. И мама сказала, что я не смогу тебе помочь, тебе может помочь только Бог. So Suniti is saying here, take shelter of the Lord, is very kind to his devotees. И здесь Суниди говорит, что тебе надо принять прибежище у Господа, ибо Он очень добр к своим преданным. So we all have a choice to take shelter of the Lord or not to take shelter. И у каждого из нас есть выбор принимать прибежище у Господа, либо же не принимать. In the Bhagavad Gita, you see in the second chapter, seventh verse, Arjuna says, "Now I'm confused about my duty, and I do not know what I should do, what I should not do." И можно видеть в Бхагавад-гите во 2 главе, в 7 стихе Арджуна говорит Кришне, я теперь не знаю, в чем мой долг и не знаю, как мне правильно поступать. Arjuna didn't know what to do. Arjuna saw the battle of Kurukshetra, all these esteemed soldiers that he respected. He said, how can I take part in this battle against them? Арджуна, он впал в замешательство, увидев войска, собравшись на поле битвы Курукшетры. Там были воины, которых он хорошо знал. И он думал, как же я могу вступить в сражение против этих воинов. So Arjuna told Krishna, now I'm a soul surrendered unto you, please guide me. И Арджуна сказал Кришне, теперь я душа, предавшаяся тебе, пожалуйста, веди меня. So if you want guidance, we need to surrender. Если мы хотим получать наставление, нам надо предаться. You go to a doctor. Если мы идем к врачу, you tell him what your problem is. И рассказываем ему, в чем наша проблема. You have to surrender to the treatment he gives you. Вам нужно принять то лечение, которое вам предпишет врач. Иначе зачем вообще к нему идти? So similarly, if you want spiritual guidance, we need to surrender, which Arjuna did. И если мы хотим получать духовное наставление, нам надо предаться, как это сделал Арджуна. Sometimes people say, if Krishna, иногда люди говорят, тут просят владельца черной Дайхатсу номер 9830 освободить проезд. Somebody's car? Yeah, block the way. Somebody's car is blocked the way. The whole world will fall apart. Все, теперь весь мир распадется на части. This happens very often in all our temples. In the middle of the lecture, you get a note. If so and such car is blocking the way. Вообще часто бывает в храмах. Посреди лекции вдруг всплывает записка, чья-то машина загородила дорогу. So, Arjuna surrendered to the Lord. Then he started speaking the philosophy. И когда Арджуна предался Господу, тогда Господь начал рассказывать ему философию. In the 18th chapter, Krishna inquired, "Is there an illusion of God?" В 18 главе Бхагавад-гиты Кришна спрашивает Арджуну, "Ну что, прошла ли твоя иллюзия?" And Arjuna said, "Yes, my illusion is now gone." И Арджуна говорит, "Да, теперь моя иллюзия прошла." Krishna said, "Did you hear the philosophy with an attentive mind?" И Кришна говорит, ты слышал ли философию с внимательным умом? Арджуна говорит, да. And then Krishna said, what did Krishna say then? И что затем Кришна сказал? Поступай, как знаешь. Now, do what you see fit. А теперь поступай так, как ты знаешь. So, we all have a choice to either keep flirting with Maya or take the spiritual path. И у каждого из нас есть выбор, продолжать ли нам заигрывать с Майей или все же идти по духовному пути. Бхактивинода Такур написал эту замечательную молитву Джив Джага. He says, Lord Chaitanya has come and is waking you up. Wake up, wake up, wake up to the real mission of human life. И он там поет, что Господь Чайтанья пришел для того, чтобы пробудить нас и говорит нам, проснитесь, проснитесь. You've been sleeping for so long. Вы уже спали так долго. The lamp is known as Maya. На коленях ведьмы по имени Майя. So, Suniti is telling his son, take shelter of the Supreme Lord. И здесь Суниди советует своему сыну принять прибежище Верховного Господа. We have to keep thinking,
If I don't take shelter of the Lord, I will have to keep taking shelter of the illusory energy. И мы должны думать таким образом, что если я не приму прибежище Верховного Господа, то тогда я буду продолжать принимать прибежище в материальной иллюзорной энергии. And what does the illusory energy do? И что же делает иллюзорная энергия? Kick you like a football. Она бутсает вас как футбольный мяч. You seen a football match? Видели вы футбольный мяч? The ball is here, then someone kicks it, it goes to the other side, and they kick it, it goes to the other side. Мяч в одном месте, к нему подбегают, бусают, он летит в другое место, оттуда его бусают в третье место. So that's what happens if you're on this material path, you're keeping endeavoring for happiness from one activity to another, but the end, the result is frustration. И также в материальном мире мы от одного счастья бегаем к другому счастью, стремимся чего-то достичь, но в конце концов получаем только разочарование. So Mother Suniti is saying, the Lord is very kind to his devotees. И мама Суниti говорит, что Господь очень добр к своим преданным. Yes, the Lord is indebted to his devotees. На самом деле, да, Господь, он чувствует себя в долгу перед своим преданным. Krishna tells Arjuna, declare to the world. Кришна говорит Арджуне, смело заяви всему миру, что мой преданный никогда не погибнет. This doesn't mean a devotee will never have to face difficulty. Это не значит, что преданный никогда не столкнется с трудностями. This doesn't mean a devotee will never fall sick. Это не означает, что преданный никогда не будет болеть. This doesn't mean a devotee will get ill or won't die. Это не означает, что преданный никогда не умрет. What this means is that even if a devotee is in a difficult situation, he'll keep remembering the Lord. Это означает, что даже если преданный попадает в трудную ситуацию, он в ней помнит Верховного Господа. And the Lord minimizes the negative suffering. И Господь уменьшает страдания, его страдания. Prabhupada used to give the example, a high court may sentence you to 10 years in jail, and then he appealed to the Supreme Court, and they reduced the sentence from 10 years to 1 year. И Шрила Прабхупада приводит пример того, как обычный какой-то суд может дать вам приговор в 10 лет, но вы можете обжаловать этот приговор в высшем суде, и этот высший суд может уменьшить вам приговор до 1 года. But it has been reduced. Вас по-прежнему наказывают, получаете наказание, но это наказание уменьшено. The Lord is very kind to his devotees. Господь очень добр к своим преданным. He agrees to become the chariot driver of his devotees. Настолько, что даже соглашается быть везничим колесницы своего преданного. One of Krishna's name is Partha-sarathi. Одно из имен Кришны это Партасарати. Chariot driver, Арджуны. Lord Chaitanya was on a tour of southern India. Господь Чайтанья путешествовал по Южной Индии. He came to a temple in southern India in Sri Rangam. Он пришел в один храм в Южной Индии в Шри Рангам. There was one uneducated Brahmin who just sat every day next to a pillar and recite 18 chapters of Bhagavad Gita. Там был один не совсем образованный Брахман, который сидел рядом с колонной и каждый день повторял 18 глав Бхагавад Гиты. The Brahmin was uneducated. Брахман был не очень образованный. But his guru had ordered him to recite 18 chapters of Gita every day. Однако гуру его приказал ему каждый день повторять 18 глав Бхагавад Гиты. So even though he was uneducated, even though he could not pronounce the shlokas properly, even though he would not understand the meaning of many of the verses, still he would dutifully sit on that place. И хотя этот Брахман был не очень образованный, не всегда должным образом мог произнести все шлоки, и многие шлоки вообще не понимал, о чем не говорится. Тем не менее, он из чувства долга неукоснительно исполнял указания своего духовного учителя и каждый день повторял 18 глав Бхагавад Гиты. Some people would laugh and say, hey, this uneducated Brahmin said to show off as if he's educated chanting Bhagavad Gita. И какие-то люди насмехались над ним, говорили, только взгляните на этого Брахмана, пытается на всех произвести впечатление тем, что он читает Бхагавад Гиту. He didn't get discouraged. Но его это никак не впечатляет. Hey, when he would be reading the Bhagavad Gita, he would be displaying symptoms of ecstasy. И когда он читал Бхагавад Гиту, он проявлял признаки экстаза. Tears would flow from his eyes. His body would tremble, hair stand on end. Из глаз его текли слезы, тело сотрясалось, и волосы вставали дыбом.
Ночью-то мне говорит, see, this is a pure ecstasy. И Господь Читание видел, что это является признаками высочайшего экстаза. So Ночью then went to him and told him, what is causing you to manifest these symptoms? И Господь Читание спросил этого брамана, что является причиной того, что в тебе проявляются эти признаки. He said, when I see the Supreme Lord, whose driver has become his devotee's chariot driver. When I see the humble service that the Lord is doing to his devotee, even though I can't understand the Gita, when I imagine this, tears flow from my eyes. И браман ответил Господу Читанье, что хотя я, может, и не понимаю смысла всей Бхагавад-гиты, но тем не менее, когда я вижу, как сам Господь становится возничим своего преданного Арджуны, то сердце мое разрывается на части, из глаз текут слезы. So Lord Chaitanya embraced the Brahman and said, you have really understood the message of the Gita. Господь Читанья обнял этого брамана и сказал, ты действительно воистину понял послание Гиты. The Lord becomes the chariot driver of his devotee. Что Господь становится возничим своего преданного. So we must understand the Lord is very kind to his devotee. И это помогает нам понять то, что Господь очень добр к своему преданному. Those who have taken the Krishna consciousness are indeed the most fortunate people on the planet. Те, кто практикуют сознание Кришны воистину, являются самыми удачными людьми на всей планете. Why? Почему? Because they're perfect in their ready from birth and not wasting it like that. Потому что они достигли совершенства в использовании этой человеческой формы жизни и не тратят ее впустую. Sridhi further says that persons who want freedom from the cycle of birth and death take shelter of the process of devotional service. И также Суннити говорит, что для того, чтобы избавиться от круговорота рождения и смертей, надо прибегнуть к процессу преданного служения. We don't realize that this cycle of burden that is going on. Мы не осознаем, что вокруг происходит процесс рождения и смерти. Prabhupada was once giving a lecture at a very famous institute in America, MIT. Однажды Шрила Прабхупада давал лекцию в одном очень известном институте в Массачусетсе. So Prabhupada said, in this great university, is any department that tells you what happened after that? И он спросил присутствующих там ученых и студентов, вот в вашем таком большом известном университете есть ли какой-то факультет или кафедра, где обучают тому, что происходит после смерти? Я уверен, что у вас на Украине есть множество учебных заведений. Но есть ли какое-то заведение, где рассказывают вам об этом? Yes, there's one. Есть одно. That's ISKCON. So the thing is, people are not just interested in this principle of is it life after death. Это говорит лишь о том, что людей не интересует, что происходит в жизни после смерти. Like Prabhupada came when he first came to the former Soviet Union, and he met the late Dr. Katarsky. Когда Шрила Прабхупада приехал еще в тогдашний СССР, он посвящался с профессором Котовским. What did Dr. Katarsky say? И что сказал ему Котовский? He said, Swamiji, everything finishes with death. Он ему сказал, Свамиджи, со смертью всему приходит конец. That is the unfortunate understanding of most of the people. Таково, к несчастью, понимание большинства людей. So, the samsara birth and death does not stop till we get purified through the medium of devotional service. И мы не сможем остановить эту самсару, круговорот рождения и смерти, до тех пор, пока не очистимся через процесс преданного служения. So what is Sridhi saying, along with your occupation, says, situate the Lord in your heart. Сунити также говорит, занимайся деятельностью, приписанной тебе деятельностью, и в то же самое время помести Господа в свое сердце. And without deviating for a moment, engage in devotional service. И не отклоняясь ни на мгновение, занимайся преданным служением. So devotional service is a non-stop occupation. Преданное служение является непрерывным занятием. It's not like you go to office 8 hours a day and then you come home. Это не так, что вы ходите на работу, 8 часов работаете, затем приходите домой. You work 5 days a week and then 2 days holiday. И вы работаете 5 дней в неделю, затем у вас 2 дня выходных. Here she says, we should work
without any deviation. Я говорю, что в этом случае нужно прилагать усилия, трудиться без всяких отклонений. So someone may say, but I have to sleep also, don't I? I can't admit to the Goswamis. Кто-то может сказать, но мне и спать вообще иногда надо, я ж устаю, я ж не как Госвами. Goswami of Vrindavan would work for air, would stay gracefully 1 hour, 1.5 hours the most. Госвами Вриндавана спали около 1 часа, 1.5 часов. Can you all do that? Мы можем так делать? Yeah? If we start giving you that quota, you'll probably run away. Если мы начнем от вас требовать такой квоты, то вы наверняка поразбегаетесь. So you don't have to imitate that, don't worry. Не волнуйтесь, вам не надо это делать. So the someone may question, if I have to take rest also, is that considered devotional service? И кто-то может спросить, а вот когда я сплю, может ли это считаться преданным служением? It's also devotional service because it enables you to continue to serve the Lord. Это тоже преданное служение, потому что это дает вам силы для того, чтобы продолжать свое служение Господу. Если только в том случае вы отдыхаете столько, сколько нужно, а не больше. So Queen Suniti is saying, you should engage in devotional service without any deviation. И царица Суниты говорит, что мы должны заниматься преданным служением, не отклоняясь ни на что. So that should be our goal. To engage in devotional service all the time. А это должно быть нашей целью постоянно, всегда заниматься преданным служением. And the nature of devotional service, as we said earlier, is ever fresh. Как я уже говорил, природа преданного служения такова, что оно всегда новое, обновляющееся. If you are not feeling the freshness of devotional service, if you are not feeling the freshness in chanting the holy name, if you are not feeling the freshness as you read the philosophy, that means there's something wrong in the approach you're taking. Если вы не чувствуете новизны и свежести в повторении святого имени, не чувствуете новизны и свежести во время чтения священных писаний и также выполнения преданного служения, это значит, что что-то не так в вашем подходе ко всем к этим видам деятельности. Когда мы совершаем служение, нужно избегать оскорблений. Иногда мы совершаем служение и совершаем оскорбление. The different types of offenses that we can commit. Есть разные оскорбления, которые мы можем совершать. It is guru aparadha, offenses of the spiritual master. Есть guru aparadha, оскорбление духовного учителя. Then there are offenses in chanting the holy name. Также есть оскорбления во время повторения святого имени. Offenses in the service we're doing. Оскорбления в служении, которое мы делаем. And jiva aparadha, offenses towards other living entities. Также есть jiva aparadha, оскорбления других живых существ. So sometimes the offenses get too heavy, then we lose our taste for the holy name. И когда эти оскорбления становятся сильными, мы теряем вкус к святому имени. Therefore, on the devotional path, we should all be careful to avoid the offenses. И поэтому на пути преданного служения мы должны быть осторожными и избегать оскорблений. So her mother, his mother, gave him the advice to approach the Supreme Lord. И мама друга дала ему совет обратиться к Верховному Господу. She said, "I don't. As far as your distress is concerned, no one except the Lord can really help you." И она сказала, если ты хочешь избавиться от тех страданий, которые мучают тебя, кроме Господа, вряд ли кто-то тебе поможет. The Dhruva decided, "I am going to look for God now." И тогда Дхрува Махарадж решил, все, теперь пойду искать Бога. So he decided to look for God. Он решил заняться поиском Бога. And as he was leaving home, he asked his mother, "Where can I find God?" И затем он спросил свою маму, а где же я могу найти Бога? The mother said, "Sages have said, you can find God in the forest." И ему ответила мама, что мудрецы говорят, что Бога можно найти в лесу. So Dhruva decided to proceed towards the forest. И тогда Дхрува Махарадж решил пойти в лес. As he was proceeding towards the forest, the great sage Narada showed up. И когда он шел в лес, ему на пути встретился великий мудрец Нарада. Narada is one of the 12 authorities or mahajans. Narada является одним из 12 таких духовных авторитетов махаджан. Sambhu, Kapila Manu,
Prahlada Janaka Bhishma Valirvai is a Kirvayam. The sixth canto explains the 12 Mahajans of spiritual authorities. So Narada, the word Narada means one who delivers the law to everyone. Слово Нарада означает тот, кто доставляет, дает Господа каждому. Нарада means the Lord, Da means deliver. He delivers the message of the Lord to everyone he meets. Нара означает Господь, и Да, это тот, кто доставляет. Он дает послание Господа всем. So Narada Muni, he knew what was happening. И Нарада Муни знал о том, что произошло. Narada Muni has an exceptional capacity to always show up at the right time in the right place. Нарада есть удивительная способность, нужное время появляться в нужном месте. So Нарада said, "Young boy, where are you going in anger?" Нарада подошел к другу и сказал, "Молодой мальчик, куда ты такой злой идешь?" "You're a young boy, go and play." Ты такой маленький, иди в игрушки играй. "Don't take the words of your stepmother so seriously. I'm really just a kid." Ты же всего ребенок. Чего ты так серьезно отнесся к словам своей мачехи? Go and play. Go and play. Иди гуляй. But Drua was very serious. Однако Drua был очень серьезен. He said, go and play. Ничего себе, иди гуляй. No, I want to look for God. Я хочу Бога искать. If you can help me find God, I'll talk to you. If you can't help me, then leave me alone. Если ты не поможешь Бога найти, давай продолжим разговор. Если нет, то тогда оставь меня в покое. Narada was testing his future disciple. Таким образом, Нарада испытывал своего будущего ученика. That is the Krishna conscious process. Такого процесса знания Кришны. Just like in our ISKCON society, if somebody wants initiation, he doesn't get instant initiation. Так если в нашем обществе исконно кто-то хочет получить инициацию, он не может ее получить сразу же. There's so many societies, even Gaudiya Vaishnava society. We can walk in and get instant 1 minute initiation. Есть такие общества, вайшнавские общества, где вы можете прийти и вам тут же дадут инициацию. But in ISKCON, there's a certain procedure. Однако в ИСКОН есть определенный процесс. Когда ученика, кандидата испытывают какое-то время. Насколько он искренний. Нарада Муни проверял Друву. Он ему сказал, иди играй в игрушку. Просто для того, чтобы проверить, насколько Друва серьезен. Нарада Муни proceeded to give him advice. Тогда уже, после того, как он его проверил, Нарада ему не дал ему совета. Нарада Муни said, one can have three different levels of association. Нарада Муни рассказал о трех уровнях общения. You can associate with those who are more advanced, associate with those who are equally advanced, associate with those who are less advanced. Он сказал, что мы можем общаться с теми, кто более продвинут, чем мы. Можем общаться с теми, кто равны с нами, и теми, кто ниже нас. Each of us sitting here has the opportunity to avail of three different levels of association. И у каждого из нас, кто присутствует здесь, есть возможность общаться на всех этих трех уровнях. Sometimes you may have the opportunity to associate with somebody with more advanced. Иногда у нас есть возможность общаться с теми, кто более продвинут. Sometimes we have the opportunity to associate with somebody who is equally advanced. Иногда мы общаемся с теми, кто на равном с нами уровне. Sometimes we have the opportunity to associate with somebody less advanced. Иногда с теми, кто находится ниже нас. How should we behave in these different situations? Как же мы должны вести себя в этих разных ситуациях? Narada Muni gives us advice how to behave. Нарада Муни дает ответ, советы, как себя вести. So Narada Muni told Dhruva Maharaj. So when you meet somebody more advanced, you should become very joyful. Нарада Муни сказал, когда мы встречаем тех, кто более продвинут, чем мы должны радоваться. When you meet somebody equally advanced, you should make friendship. Когда встречаем равных, с ними надо дружить. When you meet somebody less advanced, you should display compassion. А если встречаем тех, кто менее продвинут, надо проявлять сострадание. So what does this mean? Что же это значит? When you meet somebody who is senior to you spiritually, you should become happy because you have the opportunity to hear philosophy by which you can give up
your attachment to Maya. Если вы встречаете кого-то, кто более продвинутый, чем вы, то мы радуемся, потому что у нас появляется возможность слушать философию, с помощью которой мы можем избавиться от своей привязанности к Майе. We have attachment to Maya and to Petrovsk. Верно, Днепропетровск, есть привязанность к Майе? We have material attachments or no? Есть у нас материальная привязанность или нет? Чу-чу. Little or too much? Немножко или много? Too much. Вся мир. Так во всем мире. Это международная проблема. Не только ваша проблема. Это international problem. So anyway, so you meet somebody more advanced, if you have philosophy that can give you strength and guidance how to break that attachment. Когда мы встречаем тех, кто более продвинутый, общаясь с ними, можем получить силу для того, чтобы разорвать вот эту привязанность к материальной энергии. So you should become happy. Поэтому мы должны радоваться. In the Bhagavatam, there's a very nice example given in this point. В связи с этим Бхагаватам дается один очень хороший пример. It says, peacocks, when they see the clouds for the first time in the rainy season, they dance in ecstasy. Там говорится, что когда павлины видят первые облака, которые идут после засухи, они начинают танцевать в экстазе. A farmer when he sees clouds, he's in ecstasy because it's good rain means good harvest. И фермер, когда он видит первые тучи, когда он видит, что идет дождь, он тоже танцует в экстазе, потому что понимает, что будет хороший урожай. So that's why in this country we have so many of these sadhu sangha festivals where devotees have an opportunity to get senior association. Поэтому в Искон мы проводим фестивали саду санги, когда у преданных есть возможность общаться с теми, кто старше них. Then you have the opportunity to associate with somebody who is equally advanced. Также у нас бывает возможность общаться с теми, кто на равном уровне. Someone who may be your equal. Кто может быть равен вам? Or more or less at your level. Более-менее на вашем уровне. Then what do you do? Что вы тогда делаете? Make friendship. Дружите с ними. What's the difference between spiritual friendship and material friendship? Какая разница между духовной дружбой и материальной? In material friendship, our friendship is measured in terms of to what degree we help each other on sense enjoyment. В материальном мире дружба оценивается той степенью, сколько мы помогаем друг другу получать чувственное наслаждение. Да. You help me, I help you. Ты мне поможешь, я помогу тебе. That's the guideline for material friendship. Вот это одним предложением можно описать материальную дружбу. But what do we do in spiritual friendship? Что мы делаем в духовной дружбе? We discuss Krishna Katha. Мы обсуждаем Кришна Катху. We engage in Achyuta Katha. Мы занимаемся Ачюта Катхой. We engage in spiritual subject matter. Мы обсуждаем духовные темы. We chant together. Вместе повторяем мантру. We prasad together. Вместе принимаем прасад. We do our preaching together. Вместе проповедуем. When Lord Nityananda started the preaching on the advice of Chaitanya Mahaprabhu, who was his preaching partner? Haridas Thakur. И когда Господь Нитянанда по просьбе Чайтаньи Махапрабху начал свою проповедь, у него был напарник Харидас Тхакур. So we preach together. Таким образом, мы проповедуем вместе. So this is spiritual friendship. You're mutually trying to help each other advance spiritually. И вот такова духовная дружба, когда мы друг другу помогаем прогрессировать духовно. And then when you meet somebody less advanced, what do you do? Когда мы встречаем кого-то менее продвинутого, что мы? What do you do when you meet somebody less advanced? Что мы делаем в таком случае? Display compassion. Мы проявляем сострадание. What does compassion mean? Что означает сострадание? In mature life, when you meet somebody who is in a lesser, weaker position than you, you try to exploit it. В материальном мире, когда мы встречаем кого-то, кто занимает более низкое по отношению к нам положение, мы пытаемся эксплуатировать этого человека. You go for a job to a rich man, he sees all your poor man, he tries his best to pay you as less as he can. Если вы идете к богатому человеку, он видит, что вы бедный человек, он пытается заплатить вам как можно меньше. But in spiritual life we display compassion. Однако в духовной жизни мы проявляем сострадание. So what does it mean to display compassion? Что это означает? Think how you can elevate that person
to the path of Krishna consciousness. Думать о том, как мы можем возвысить эту личность до уровня сознания Кришны. Just like in ISKCON, we have so many activities to display compassion. Вот в ISKCON у нас есть множество видов деятельности, в которых мы можем проявить это сострадание. There is activity of book distribution, for example. Например, деятельность по распространению книг. Devotees take part in book distribution. Преданные участвуют в распространении книг. In America we have a scheme called Weekend Warrior. В Америке у нас есть такая вот схема, которая называется «Воин выходного дня». Where devotees like you who do jobs, businesses, on holidays and weekends, they go out to preach. Когда вот преданные, которые работают, живут дома, на выходные берут книги и идут проповедовать. We have Namahat, Bhakti Rikshas, all these are programs aimed at displaying compassion on the conditioned soul. Есть программа проведения Намахаты и другие способы, как мы можем проявить свое сострадание. So, Narada Muni gave Dhruva Maharaj advice now how to look for God. И затем Нарада Муни дал Друи Махараджу совет о том, как же ему все-таки искать Бога. Dhruva Maharaj was tested by Narada. Вначале Нарада испытал Друва. So he gave him instructions. А затем дал наставление. The spiritual master gives instructions, but he also sees how surrendered the disciple is. Духовный учитель дает наставление, но также мы хотим видеть, насколько предан ученик. So when Narada Muni saw that Dhruva is determined to look for God, then he was very pleased. И когда Нарада Муни увидел, что Друва решительно настроен для того, чтобы найти Бога, он был очень доволен. So we need determination to succeed on the spiritual path. Для того, чтобы достичь успеха на духовном пути, нам нужна решимость. Therefore, Rupa Goswami says, Utsaha Nishya Dharya Tattva Karma Pravartana Sangha Tyagya Sattva Vritya Sarvir Bhakti. Consider me. A devotional service will blossom if you have the following six factors to guide you. Преданное служение, как говорит Рупа Госвами, нектар наставлений, будет развиваться, процветать, если мы будем делать следующие вещи. One of them is determination. И одна из этих вещей – это решимость. So whether you're a new devotee or an old devotee, you need determination to succeed on the spiritual path. Новые вы преданные или старые, тем не менее, все равно вам нужна решимость для того, чтобы достичь успеха на духовном пути. Now, even in mature life, to succeed, you need determination. И в материальном мире, в материальной жизни, чтобы достичь чего-то, какого-то успеха, также нужна решимость. Some Dharma students say, I want to get admission in the best medical college. Иногда студенты говорят, я хочу, чтобы меня приняли в лучший медицинский колледж. If you want admission in a good college, you need high grades. Но чтобы вас приняли в хороший медицинский колледж, вам нужны хорошие отметки. So then you're determined to study hard. Тогда вы получаете решимость, чтобы учиться, много учиться. So the spiritual path also to succeed, you need determination. И чтобы достичь успеха на духовном пути, также нужна решимость. I'm determined that I must succeed spiritually. Я очень решительно настроен в том, чтобы достичь совершенства, достичь успеха в духовной жизни. Narada Muni in the seventh canto says, how we can give up our greed. Седьмая песня Бхагаватам Нарада Муни говорит о том, как мы можем избавиться от зависти. He says by if with determination you give up your lusty desires for sense gratification, then you can give up envy and greed. Он говорит, что если мы с решимостью действуем, чтобы избавиться от вожделения, то мы можем избавиться от зависти и жадности. Sometimes devotees say, what mantra do you have to chant to get determination? Иногда преданные спрашивают, скажите мне какую-то мантру, чтобы я мог развить решимость. Is there some separate nectar I can drink to get determination? Может, есть какой-то еще отдельный нектар или напиток, который я могу выпить и обрести решимость? Is there? Есть такое? Да или нет? Да или нет? There is. Есть такое. Determination is the result. As Rupa Goswami says, a steady executing bhajana kriya. И решимость является результатом того, что мы стабильно, регулярно исполняем бхаджана крия. Bhajana kriya, Rupa Goswami describes how one proceeds on the spiritual path.
И Баджана Крия – это то, с помощью чего мы продвигаемся по духовному пути. First you must have desire. I must look for God. I want to perfect my human life. Вначале идет шрадха, когда мы, у нас появляется желание того, чтобы мы должны идти искать Бога. Each of you who is connected to ISKCON today, if you were to look back and see how you came to Krishna consciousness, you'll probably see that you had some desire to look for God, and because that desire was there, the Lord arranged a legal book or someone invited you to an ISKCON program. И каждый из вас, кто сейчас пришел в ИСКОН, может посмотреть свое прошлое и увидеть, что у вас было желание найти Бога, и поскольку у вас было это желание, то Господь устроил все таким образом, что вы получили либо книгу, либо кто-то пригласил вас на программу в ИСКОН. Правда? How many of you first came in contact with this movement because at some time or another someone gave you a book? Кто из вас пришел в соприкосновение с нашим духовным движением из-за того, что кто-то дал вам книгу? Okay, how many of you first came to a temple where someone invited you to the Sunday program or some festival or something? Кто пришел в храм из-за того, что вас пригласили на воскресную программу или на какой-то праздник? Yes, yesterday I was giving the Sunday lecture in Kyiv, so I just asked the audience. How many of them were coming for the first time? Вчера я давал лекцию на воскресной программе в Киеве. Я спросил присутствующих, кто из вас пришел первый раз? And there were so many people raised their hand, coming up first time. Очень много людей подняли руки, которые пришли первый раз. So then I asked them, how did you get invited to the full temple? Я спросил, как получилось, что вас пригласили в храм? They said, we met a Mataji on the street who gave us a card inviting us. И мне сказали, что я встретил одну матаджи на улице, она мне дала пригласить визитку. So, either when the Lord sees it, and there people were enjoying it. They were coming for the first time, they were enjoying the festival. И вот вчера на воскресной программе были люди, которые пришли первый раз, но им очень понравилась программа. Они в буквальном смысле наслаждались этой программой. So, when the desire is there, I want to look for God, the Lord arranges an appropriate association. И если внутри нас есть желание того, что я должен искать и найти Бога, то Господь устраивает нам, дает нам нужное общение. And when you meet sadhus, you get the proper guidance. И когда мы уже затем встречаемся с садху, мы от них можем получить нужное наставление. Chant Hare Krishna, read the philosophy. Они говорят нам, повторяй Хари Кришна, читай философию. Like in this kind, doesn't matter which leader you meet, they're both all giving you the same message. Неважно, ускон, неважно, с кем вы из лидеров вы не встречались в ИСКОН, все они говорят вам одно, надо повторять Хари Кришна. So when you follow this process that is known as the process of Bhajana Kriya. И затем надо следовать процессу, который называется процессом Bhajana Kriya. And when you keep creating this process, Bhajana Kriya gradually, then the adarthas get weakened. И когда мы занимаемся процессом Bhajana Kriya, постепенно это ослабляет наши анархии. What are the adarthas? Каковы наши анархии? Lust, anger, greed, envy, hatred. Вожделение, жадность, гнев, ненависть. Just like you go to a doctor, you take medicine that weakens the germs in the body. Потом тому, как врач прописывает нам лекарства, которые ослабляют действие микробов в организме. And then when you continue with Bhajana Kriya, then you get nishtha. И когда вы продолжаете практиковать Bhajana Kriya, вы достигаете ништхи. So we need determination to succeed on the spiritual path. И нам нужна решимость, чтобы достичь успеха на духовном пути. And Dhruva Maharaj is a good example. Хороший пример этому Дхрува Махарадж. How determined he was to look for God. Насколько он был решительно настроен, чтобы найти Бога. Dhruva's desire to look for God was motivated. Хотя, конечно, желание Дхрувы найти Бога было таким, имело мотив личный. What was his motivation? Какого был этот мотив? What was his motivation? Какого был мотив? He wanted to have an opulent kingdom. Он хотел иметь очень роскошное царство. Bigger than his father. Больше, чем у его отца. Grandfather. Больше, чем у его деда. Great-grandfather. И прадеда.
He wanted to be sure. You stop me digging my father's bag, I'll get something bigger than what my father has. И он думал, вы мне не дали сесть на колени к отцу, я вам покажу, у меня будет такое царство больше, чем у моего отца. So Krishna says in the 7th chapter that people come to me for four reasons. В 7 главе Бхагавад-гиты Кришна говорит, что люди ко мне приходят по четырем разным причинам. What are the four factors that bring people to God? Что за четыре фактора, которые приводят людей к Богу? One who is in distress. Первая категория — это те люди, которые страдают. Then one who wants money. Те, кто хотят денег. Everybody wants money these days. Сейчас все хотят денег. So Krishna says, don't let the demigods come to me. Кришна говорит, не ходите к полубогам, ко мне идите. Если люди получают деньги, не ходя, не обращаясь к Богу, то они перестают ходить в храмы. Like in Europe, in many countries, the only about 4% of the population goes to church on the Sunday. В странах Европы всего 4% населения страны ходят в церкви по воскресеньям. In Germany, only 4% of people go to the church on Sunday. В Германии по воскресеньям только 4% людей ходят в церкви. When they're getting money without going to church, so why go to God? Если деньги и так приходят, и да, людям не надо ходить в церковь, зачем туда ходить? So, if you want money, distress, the inquisitive. Затем те, кто являются любопытными. And the generous seeker of knowledge. И также обращаются к Богу те, кто являются истинными искателями знания. The generous seeker of knowledge is called Adhiskama Bhakta. It means he generally serving the Lord without any motivation. И их называют нишкама бхактами, ибо они служат Господу, не имея никаких личных мотивов. The other three are сакама бхакти. They are motivated. Три других категории являются сакама бхактами, потому что у них есть личные мотивы. But even if they are motivated, it doesn't matter. Krishna says, come to me, I'll purify them. Даже если у них есть мотивы, Кришна говорит, ничего страшного, обращайтесь ко мне, я вас очищу. And Dhruvamaraj is an example of how he got purified. И примером такого очищения является Dhruvamaraj. So if you want to be on the spiritual path, you must be determined. Если вы хотите оставаться на духовном пути, то вы обязаны иметь решимость. You need willpower. Нужно иметь силу воли. What's about the mind? Что у нас можно сказать об уме? What's about the mind? Что? А, что находится выше ума? Intelligence. So with intelligence we have to discipline the mind. Мы должны приучить свой ум к дисциплине с помощью разума. Don't say, the mind says, oh, don't take the bhakti here, it's too, you're too young for bhakti. Ум нам говорит, ты слишком молод для бхакти, поэтому не надо ее принимать. The mind says, oh, you can't follow these spiritual standards in general. Ум говорит, ты не можешь следовать этим всем духовным стандартам и еще повторять Хари Кришну. Нам нужно подчинить себе ум с помощью разума. So as we improve the quality of chanting and reading, our ability to control the mind, etc., will get stronger. Our determination will get stronger. Если мы сможем улучшить наше повторение мантры, чтение книг, то тогда мы сможем сделать свой разум более сильным и лучше подчинить себе свой ум. So anyone, everyone sitting here can get spiritual determination. И тогда мы обретем решимость. И это может сделать каждый из здесь сидящих. Krishna is anxious to help all of us. Кришна хочет помочь всем нам. But we have to make the effort. Однако мы тоже должны со своей стороны приложить усилия. You heard that saying, God helps those who help themselves. Слышали такую поговорку, что Бог помогает тем, кто хочет, чтобы им помогли? If we are sincere, in our sadhana, in bhakti, then Krishna will give you the strength to become determined. И если мы искренне в своей садхане и практике бхакти, то Кришна даст нам силу, чтобы мы были решительны. И Нарада Муни, когда увидел, что Друва был искренним, дал ему мантру. И что он ему дал? Какую дал ему мантру? Мы до сих пор повторяем эту мантру. But
Mantra means the chant that will give you peace of mind. Мантра означает звук, повторяя который вы обретаете спокойствие ума. Just like for every disease there's a different cure, isn't it? Например, для каждой болезни есть свое лекарство. You don't go to a drugstore and for any disease, close your eyes and just look for medicine. This is the medicine. Мы не приходим в аптеку и не закрываем глаза и не говорим вот, пальцем тыкая куда-нибудь, дайте мне это лекарство. Да? You don't know. Мы так не делаем. So, the mantra for this age is chanting the Hare Krishna Mahamantra. И мантрой для этого века является Hare Krishna Mahamantra. Along with that, Narada Muni told Dhruva to meditate on the form of the Lord. И также наряду с мантрой Нарада Муни сказал Друве, чтобы он медитировал на форму Господа. So Dhruva, when he went to the forest, he made a form of the Lord. И когда Друва пришел в лес, он сделал образ Господа. He made a form with mud and water. Он сделал божество Господа из глины и воды. He made a form of mud and water and meditated on that form. Он сделал это божество и медитировал на его форму. And at the same time chanted the mantra. И в то же самое время повторял мантру. So when we chant the Hare Krishna Mahamantra, we should try to hear attentively. И когда мы повторяем Hare Krishna Mahamantra, мы должны пытаться слушать внимательно. The tongue and the ears play a big role in our spiritual endeavor. А в наших духовных усилиях очень важную роль играет язык и уши. And if you're chanting and hearing attentively, then that will help you to control the mind. Если вы внимательно повторяете и слушаете, это поможет контролировать ум. So with determination, he was chanting the mantra and meditating on the form of the Lord. И Друва с решимостью повторял мантру и медитировал на форму Господа. Now Друва, when he went to the forest, he not only chanted, he not only made the form of the Lord, but he also practiced extreme austerity. И когда Друва пришел в лес, он не только повторял мантру, не только медитировал на форму Господа, но также он соблюдал очень суровый аскез. For the first month of his austerity, he ate once every 3 days. Первый месяц своих аскез он ел один раз в 3 дня. And what did he eat every 3 days? И что он ел раз в 3 дня? Mangoes, apples. Яблоки, манго. No. He ate fruits and berries eaten by monkeys in the forest. Он ел те фрукты и ягоды, которые обычно едят обезьяны в лесу. Once in 3 days. Раз в 3 дня. Next month he stopped eating that fruits and berries. В следующем месяце он отказался от этих фруктов и ягод. Dry grass. Начал есть сухую траву. Once in 6 days. Раз в 6 дней. That's all. И все. Third month, even stop that. И третий месяц от этого отказался. He would take only water. Пил только воду. Fourth month, and water once in 9 days. А воду он пил раз в 9 дней. Imagine once in 9 days in the heat of Vrindavan. Можете себе представить, пить воду раз в 9 дней еще в жаре Вриндавана. Madhuvan Forest is in Vrindavan. Лес Мадхуван находится в Вриндаване. How many of you have been to Vrindavan? Кто из вас был в Вриндаване? Okay. So once in 9 days. Так он пил раз в 9 дней. Then in the fourth month, he even stopped drinking water. На 4-й месяц он даже перестал пить воду. He would inhale, take a breath once in 12 days. Он делал один вдох раз в 12 дней. And in the fifth month, he stood on one leg like a pillar. На 5-й месяц он встал на одной ноге. So someone may say, am I expected to follow the same level of austerities? И кто-то может спросить, а от меня тоже требуется такой уровень аскезы? If we told you eat once in three days, you probably would never come back to the Hare Krishna temple. Если бы вам сейчас сказали, что вам придется есть один раз в 3 дня, вы, наверное, больше не пришли к нам в храм Харе Кришна. So what do we say? Что мы говорим? Eat twice in one day. Мы говорим вам, кушайте 3 раза в день. Eating once in 3 days, eat twice in one day. Вместо того, чтобы есть один раз в 3 дня, кушайте 3 раза в день. They say, breakfast, lunch, dinner. Нужно кушать завтрак, обед и ужин.
Главное, чтобы есть только Кришна Прасад. Krishna says in the third chapter, what he doesn't offer to me is eating only sin. В третьей главе Бхагавад-гиты Кришна говорит, что тот, кто ест, не предложено мне, ест лишь только грех. So we eat, but we eat only Krishna Prasad. Поэтому есть можно, но есть надо только Кришна Прасад. Now that all I can have a veggie burger, I can go to McDonald's and take a veggie burger. Не так, что мы говорим, да, я вегетарианец, идем в Макдональдс и там заказываем себе вегетарианский бургер. Мы должны есть только Кришна Прасад. Если мы будем есть только Кришна Прасад, то ткани нашего мозга будут становиться более тонкими. So Dhruva Maharaj, of course, was able to capture, perform extreme austerity. Но success Dhruva Maharaj, то он был в состоянии совершать очень суровый аскез. We don't quite have to perform the same level of austerity. Мы еще не готовы к тому, чтобы совершать такого уровня аскеза. But Vajradhara's mercy, he only follows on simple guidelines. No meat, no shenanigans, no intoxication, no illness, no gambling. These are the four pillars of freedom. И по милости Господа Чайтаньи нам нужно следовать всего четырем регулирующим принципам: не есть мясо, рыбу, яйца, не употреблять интоксикации, не заниматься азартными играми, не заниматься незаконным сексом. И эти четыре принципа являются четырьмя колоннами свободы. These are not the four principles of bondage. They're the four principles of freedom. Where they help you to become free from the cycle of worrying that. Четыре этих принципа не являются четырьмя принципами порабощения. Они, наоборот, являются четырьмя колоннами свободы, которые освобождают вас из круговорота рождения. So eat Krishna Prasad. Поэтому ешьте и ешьте Кришна Прасад. You want to chant and dance? Don't go to discotheques. Take part in the Hare Krishna Kirtan. Хотите поплясать и потанцевать? И попейте, не ходите на дискотеки, принимайте участие в киртанах, где появляются. Если есть глаза, хотите их занять, не надо смотреть порнографию, приходите, смотрите на прекрасную форму Господа. Если у вас есть уши, займите их слушание прекрасных повествований о Господе. Аскезы являются частью духовной жизни. Real religion must include four essential principles. Истинная религия должна включать в себя четыре основных принципа. Truthfulness. Правдивость. Потом. Затем. Cleanliness. Чистота. Потом. Милосердие. Mercifulness. Милосердие. Потом. Austerity. И аскетизм. Tapasya. Тапасья. So, without austerity, you cannot have perfect religion. И без аскезы невозможно практиковать совершенную религию. So Dhruva Maharaj, because of his austerity, they performed and really chanted the mantra with dedication, meditating in the form of Lord. At last, the Lord appeared before him. И поскольку Dhruva Maharaj, он совершал все эти аскезы, он с большим вниманием, чанием повторял мантру, медитировал на форму Господа. В конце концов, Господь явился перед ним. The Lord said. И Господь сказал, Dhruva, what do you want? Сказал, Dhruva, что ты хочешь? Dhruva got such great pleasure in seeing the form of the Lord that all his limbs were in ecstasy when he saw the Lord. И когда Dhruva увидел форму, прекрасную форму Господа, все части его тела затрепетали от восторга. And Dhruva said, I was looking for broken cut glass, but now I found a diamond. И Dhruva сказал, я пытался найти осколки битого стекла, но нашел настоящий бриллиант. In other words, Dhruva thought that getting an opulent kingdom would be satisfy him, but now that he's seen the form of the Lord, now that he experienced the transcendental bliss, happiness, he feels this is the greatest treasure we can have. И вначале Dhruva хотел получить роскошное царство. Но затем, когда он увидел прекрасную форму Господа и испытал трансцендентное блаженство, он подумал, вот это настоящее богатство, которое мне нужно. So, doesn't matter what the motivation is, chant Hare Krishna, stay with devotees, study the books, and be determined to make spiritual progress.
И не важно, есть ли у нас какие-то мотивы или нет, нужно продолжать повторять мантру Хари Кришна, оставаться в обществе преданных и читать книги, и таким образом будем совершать прогресс в духовном. Krishna says, Devi Shakunamai, Mamamaya, Dorothea. It's very difficult to overcome the illusory energy. Krishna говорит, что очень трудно преодолеть мою иллюзорную энергию. But if you surrender to me, you can overcome. Однако, если ты предашься мне, то ты сможешь ее преодолеть. So this process of Krishna consciousness gives us the strength to overcome Maya. И про нас, и этот процесс сознания Кришны, он дает нам силы для того, чтобы преодолеть Майю. The Srimad Bhagavatam and the Chaitanya Charitamrita are full of spiritual stories. Шримад Бхагаватам и Чайтанья Чаритамрита полны замечательных историй. These stories are real, not imaginary. И эти истории, они настоящие, они не выдуманные. And each of these stories is a powerful purport message. И у каждой из этих историй есть огромное, могущественное послание. So we need to meditate on these stories. This is a chuta katha. И мы должны медитировать на эти истории. Это и есть чута катха. Stories of the Lord and His devotees. На истории о Господе и с Его преданными. And if your mind is positively engaged, then there will be no room for negative engagement. И если ваш ум занят положительным образом, то в нем не останется места для негативных занятий. So from the story of Dhruva Maharaj, the many important lessons that we learn. И мы можем научиться многим важным урокам из этой истории о Друве Махараджи. So we should take advantage of these purports of these stories. Мы должны воспользоваться комментариями, которые даются к этой истории. And that will help us to progress spiritually. И это поможет нам прогрессировать духовно. So that should be our goal, and our desire should be to always keep making spiritual progress. И должно это быть нашей целью. Мы должны постоянно желать совершать духовный прогресс. Just like if you're running a temperature, and the temperature is not coming down, you get worried, isn't it? Если у вас температура, эта температура, она долгое время не опускается, то вы, это беспокоит вас, да? So our goal should be to make spiritual advancement. Поэтому также нашей целью должно быть совершение духовного прогресса. And what is the symptom of spiritual advancement? И каков же признак духовного прогресса? Getting attached to the holy name. У нас появляется привязанность к святому имени. Getting attached to hearing the philosophy. Появляется привязанность к слушанию философии. Getting attached to associating with devotees. Появляется привязанность к общению с преданными. Getting attached to serving Vaishnavas. Мы привязываемся к тому, чтобы служить Вайшнаву. That's known as Vaishnava Seva. Это известно как Vaishnava Seva. To serve Vaishnavas is a great, is a privilege. Служить Вайшнавам является большой привилегией. So when you have the opportunity to serve Vaishnavas, senior or junior or equal, consider yourself very fortunate. И если у нас появляется возможность служить Вайшнавам, либо тем, кто старше вас, или на одном уровне, или ниже, нужно считать себя очень удачливым. And if you have the opportunity to serve senior Vaishnavas, you're even more fortunate. And by serving, say, advanced Vaishnavas, you can make spiritual advancement. Если мы служим продвинутым Вайшнавам, то это еще большая удача, поскольку тогда у нас появляется шанс совершать еще больше духовный прогресс. The Dhruva Maharaj, when he saw from the Lord, he got felt and blessed, even embarrassed that I came to the Lord with a spiritual vision. И когда Друва Махараджа увидел Господа и испытал трансцендентное блаженство созерцания Его формы, то ему стало стыдно, что он обратился к Господу с таким ничтожным желанием. So it doesn't matter what motive you've come with, now we should take the Krishna consciousness sincerely. И не важно, с каким бы мотивом мы ни пришли, теперь нам нужно искренне обратиться к Кришне. And the more tenderly we chant and execute devotional service, the greater will be our spiritual advancement. И чем более внимательно мы повторяем Святое Имя и читаем книги, тем быстрее, тем больше будет наш духовный прогресс. Hare Krishna. Hare Krishna. Any question? I didn't know how late to go until. We'll take a question for 10 minutes. Я не знал, до скольки нам не продолжать. You want to announce tomorrow's schedule? Вы можете объявить завтрашнее расписание? Можете сейчас объявить? Сейчас? Да. 7:15 приветствую вас. Встаньте, пожалуйста, скажите. 7:15. Yes.
Сейчас можно минут 10 ответить на вопросы. Yes. Скажите, пожалуйста, Гуру Махарадж, в связи с чем Нарада Муни сказал Гуру Махараджа о трех видах общения, ну, то есть старшими, с равными, с вами. То есть какая связь? Why did Narada Muni told Guru Maharaj about three types of association? What was the purpose of this? What was the relation? Well, Narada Muni is always giving philosophy. Narada Muni всегда дает philosophy. So to the meaning of Guru Maharaj is giving the message of the devotees of the interpreters. И через другого Махараджа он просто дает это послание преданным Днепропетровцам. Actually, when Narada Muni met Guru Maharaj, he gave him instructions on many points. На самом деле, когда Нарада Муни встретил другого Махараджа, он дал ему наставление на многие темы. I just mentioned one of the points. Просто я одну из них упомянул. Actually, if you want to discuss the whole story of Guru Maharaj, we have to have a class for our six for 1 year. Если мы хотим обсудить все моменты, которые можно извлечь из истории Друга Махараджа, то нужно этот лекцию на год устроить. Okay, more questions? Еще есть вопросы? Yes. Скажите, пожалуйста, как научиться начинающим преданным держать в воображении стопы Бога или его форму? How the devoted beginner can learn and to hold in his vision lotus feet of the Lord at his form. What is that? Yeah. How the beginner devotee can learn to hold within his vision beside the lotus feet of the Lord. Good question. Хороший вопрос. Actually, we're all beginners. На самом деле мы все начинающие. So therefore, the process given is. Just chant and hear. Процесс поэтому нам дается простой. Просто повторяйте и слушайте. So our focus should be to chant and hear the holy names. Наш фокус, мы должны фокусироваться на том, чтобы повторять и слушать Святое Имя. And our goal should be to chant and hear it attentively. И также целью должно являться, чтобы мы повторяли и слушали внимательно. What does attentively mean? Что это означает внимательно? Within chanting, especially your 16 rounds, hear the chanting and don't do anything else at the same time. Когда мы повторяем свои 16 кругов, нужно слушать и повторять, и не делать ничего другого в то же самое время. And if you chant and hear, then slowly, slowly, you'll be able to meditate on Krishna's form. Krishna's pastime, etc. И затем, когда мы таким образом будем повторять, постепенно у нас будет появляться возможность, способность уже медитировать на трансцендентную форму Господа, на Его деяния и так далее. Еще вопрос? No more questions? Что, больше вопросов нет? So we'll stop here then. Ну что, тогда мы здесь остановимся? Is it too late, 9 o'clock? Что, уже поздно, да, 9 часов? Is 9 too late? It's probably late for people coming from work, huh? Ну что, уже то поздно, 9 часов, да? Наверное, это поздно уже для тех, кто приходит с работы. So please take your Krishna consciousness seriously. Пожалуйста, серьезно отнеситесь к сознанию Кришны. It is said that pavitram, sushikam, avyayam. These are three characteristics of devotional service. Говорится, что есть три характеристики преданного служения. This process is the purest, pavitram. Этот процесс наичистейший, pavitram. It is happily performed, sushukam. Sushukam означает, что он совершается с радостью. Those executed are always happy. Те, кто совершает предослужение, всегда счастлив. And it is inexhaustible. И он не истощим. You can serve, and you never feel. You should never feel unserved. You should also always feel there is more you can serve.
И когда вы служите, вы должны чувствовать, что у вас появляется желание меньше служить, всегда должно усиливаться желание служения. Если вы хотите получить даршан Божества Махараджа в моей комнате, можно это сделать. Thank you.
куда деваемся?
Тогда материальная природа практически перестает оказывать на него влияние. Это также подтверждается в Бхагавад-гите, Брахма-бхута-прасанатма. Тот, кто достиг уровня самоосознания, обретает истинное счастье, выходит из-под влияния материальной природы и избавляется от скорби и желаний. Господь называет этот уровень Мад-бхактин-лабхате-парам, истинным началом преданного служения. В Нарада-панчаратре также говорится, что только очистив свои чувства, живое существо может занять их преданным служением Господу. До тех пор, пока человек сохраняет привязанность к сфере материального мира, он не может стать преданным Господу. Давайте сейчас еще прочитаем текст. Можно повторить. Тот, кто занимаясь преданным служением, обрел знание, отрекся от материального, и таким образом, осознал себя, видит все, в истинном свете. Такой человек, становится безразличным, материальному бытию, и влияние материальной природы, на него ослабевает. Ananjana-shalakya Chakshuran-militanyena Tasmai Shri Gurave Namaha Shri Chaitanya Manomesha Sthakitamena-bhutale Svayam-rupa-kala-mahya Tadati-swapadanchika Vandeham Shri Guru Shri Yudhapara-namaha Shri Guru Vaishnavansha Shri Rupam Sagaratam Saganaduratanvitam Sansadevam Savinam Sadhutam Arvitana Saitama Krishna Chaitanya Devam Shri Radha Krishna Padam Saganaduratam Shri Vishakhanudam Hey Krishna Karuna Sindho Dina Bandhu Jagatpade Govisa Govina Kanda Radha Kanda Namostude Tata Kancha Gorani Radhe Vinda Vishwari Vishwaram Sudhile Kalamani Vanchara Tugrasya Kripa Sindhu Devacha Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhara Srinivasa Vidura Bhaktavrinda Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare Hare Jnana Viragya Yukteda Bhakti Yogena Chatmanaha Parikashyat Udasinam Prakritim Cha Hatojasa. So Lord Kapila Dev is the speaker of this verse. Этот стих произнес Господь Капила Дев. Who is Lord Kapila Dev? И кто такой Господь Капила Дев? Quickly, скажите мне, Who is Lord Kapila Dev? Incarnation of Lord. He is an incarnation of the Supreme Personality of Godhead. Является воплощением Верховной Личности Бога. Right now we are reading the first canto, chapter 3, that describes different incarnations of the Lord. Сейчас вы читаете первую песню Шримад-Бхагаватам, третью главу, которая описывает различные воплощения Бога. Incarnation means one who descends. Инкарнация означает тот, кто нисходит. From where? Откуда нисходит? From the spiritual world. Из духовного мира. And the general incarnations are described in the Srimad Bhagavatam. И в Бхагаватам описывается истинное, настоящее воплощение. There are broadly six categories of incarnations. Есть всего шесть категорий инкарнации Господа. There's a Purusha avatar category, Manvantara avatar, Lila avatar, Guna avatar,
Shakta Vishavatar in Yoga Avatar. Okay. But there is Purusha Avatar. Yes, Purusha Avatar. Lila Avatar. Lila Avatar. Manvantara Avatar. Manvantara Avatar. Shakta Vishavatar. Shakta Vishavatar. Yoga Avatar. Yoga Avatar. And Guna Avatar. And Guna Avatar. So the incarnations are all described in the revealed scriptures. И все эти воплощения описаны в священных писаниях. Kadama Muni and Devahuti for the Lord's father and mother. Отцом и матерью Господа Кипрадева были Кардама Муни и Девахути. Кардама Муни was a very powerful mystic yogi. Кардама Муни был очень могущественным йогом-мистиком. He could create a whole aeroplane. Он мог создать целый летательный аппарат. Which was full of rivers, mountains, and lakes. То есть летающий остров, на котором было множество рек, гор и озер. These are real rivers, lakes, mountains, not movies like you see in the present-day planes. И это были настоящие реки, озера, горы, не как в современных кинофильмах показывают. In the present airplanes, you can see movies of mountains, rivers, and oceans. Когда мы летаем сейчас на самолетах, там только по телевизору можем увидеть горы, реки, озера. So you can't see real mountains, can you? Но там на самолете нет настоящих гор. You may have the wallpaper on the plane showing a mountain and a river, but not a real mountain and a river. Там могут на самолете приклеить какой-нибудь плакат с изображением горы или реки, но там нет настоящих этих объектов. But Kadama Muni created a real city on a plane. И Кардама Муни создал целый город на таком самолете. He was such a powerful mystic yogi. Он был очень могущественным мистическим йогом. So the different types of mystic perfection that one can realize. One of them is a city called Prapti City. И когда человек достигает мистических совершенств, он достигает также одного совершенства, которое называется Прапти Сиддхи. If you have Prapti City sitting in your house, you can spread your hand, extend it to the Swiss banks, lift all the gold and bring it, no one will notice it. Если вы обладаете Прапти Сиддхи, вы можете сидеть у себя дома, протянуть руку в какой-нибудь швейцарский банк, забрать там все золото и принести его себе домой, никто даже не заподозрит. Но если у нас есть ситхи, то мы начинаем лениться, поэтому Кришна не дает нам ситхи. Преданные также не хотят иметь эти ситхи. So Lord Kapila Dev is the son of Kadama Muni and Devahuti. И Господь Капила Дев является сыном Кардама Муни и Девахути. His mother knew my son is the Supreme Personality of Godhead. Мама его знала, что ее сын является верховной личностью Бога. There have been two Kapila Devas in history. В истории вообще есть сведения о двух Капила Девах. One is the genuine Kapila Dev, and the other is the imitation. Один это настоящий истинный Капила Дева, другой подделка. Prabhupada gave a series of lectures on Lord Kapila Dev. And they were published in a book called Teaching the Lord Kapila, the Son of Devahuti. Шрила Прабхупада дал серию лекций на основе учения, которое дал Господь Капила Дева, и так его назвал учение Господа Капила Дева. Why did he say Son of Devahuti? Сын Девахути. Почему он сказал Сын Девахути? Because Prabhupada wanted to distinguish the genuine Kapila Dev from the fake Kapila Dev. Ибо Шрила Прабхупада хотел, чтобы было видно отличие истинного Капила Дева от этой подделки. So, Devahuti, earlier in this chapter, approached her son. И ранее в этой главе Девахути она уже обращалась к своему сыну. She said, "My dear son, you're the axe that can cut the tree of entanglement." И она сказала: "Мой дорогой сын, ты являешься тем топором, который может срубить дерево материального рабства." So give me knowledge by which I can become free from the cycle of birth and death. Дай мне знания, с помощью которого я могу освободиться из круга рода рождения и смерти. So this is the investigation that everyone should make. Knowledge is so that they can become free from the cycle of birth and death. И каждый должен искать такое знание. Стремиться обрести такое знание, которое поможет ему освободиться из круга рода рождения и смерти. So Kapila said, "Mother, your question is glorious." Господь Капила сказал: "Мама,
Твои вопросы достойны прославления. The answer will benefit entire humanity. Ибо ответы на них принесут благо всему человечеству. Just like Parikshit Maharaj, when he received notice of death, he called the sages and asked them, "What should one do with about to die?" Как Махараджа Парикшит, когда ему пришло известие о том, что он должен уже умереть, скоро будет, он собрался к мудрецов и задал им вопрос, что должен делать человек, который вскоре умрет. И мудрецы ему сказали, о царь, твои вопросы, они достойны прославления. Потому что ответ он принесет благо всему обществу. That devotional service is a medium through it you become free from birth and death. Господь Капиладев сказал своей маме, что преданное служение это то, с помощью чего мы можем избавиться от круговорота рождения и смерти. And in this chapter, Капиладев is giving a series of verses that describe the glories of devotional service. И в этой главе Господь Капиладев произносит несколько стихов, которые прославляют преданное служение. In other words, Kapila Dev emphasized devotional service, and he also described how devotional service can be cultivated, namely in the association of devotees. Господь Капила Дев в этой главе говорит о величии преданного служения, также говорит о том, насколько о том, что преданное служение необходимо выполнять в общении с преданными. Kapila Dev said, "Every conditioned soul knows that attachment to the material object of person is a cause of bondage." Сказал, что всем известно, что привязанность души, обусловленной души к каким-то материальным объектам является причиной рабства. But the same attachment, when it is applied to self-realized devotees, becomes the cause of liberation. Если ту же самую привязанность направить на осознавших себя преданных, то тогда такая привязанность становится причиной освобождения. People are attached to the heroes. В материальном мире люди привязаны к кумирам. You have big pop stars in Ukraine? Есть какие-то известные поп-звезды на Украине? You have any? Or you have imported ones? Или только все зарубежные? You don't have your own, but they have an imported one. Если своих нет, то значит зарубежные какие-то импортируют. And these pop stars, you know. They have a following of millions of people. И вот этим поп-звездам следуют миллионы людей. You have these movie stars, sport stars. They have such a huge following. Есть кинозвезды, спортзвезды, у которых очень много поклонников. Any sport star who's won an Olympic medal in the recent gold Olympics in Beijing, they say, we get at least $2 million of first-hand promoting products. И каждый вот на недавней Олимпиаде каждый спортсмен, который выиграл золотую медаль, говорят, сможет заработать $2 million в ближайший год просто за то, что он будет минимум, просто за то, что он будет рекламировать какие-то продукты. There's one tennis Russian tennis star. She makes over $10 million as just endorsing products. Одна известная теннисистка русская заработала $10 million просто за то, что она рекламировала какие-то вещи. Why does she make? How did she get so much money? Как она заработала столько денег? They have such a long, loyal following that they buy this product and people buy it. Почему им платят такие деньги? Потому что у них много поклонников, и они говорят им, покупайте вот это, и они покупают. So we need to have some object of worship. И нам нужен какой-то объект для нашего поклонения. Some object of meditation. Какой-то объект для медитации. So those who are blind to self-realization, their object of meditation are movie stars, sports stars, politicians, and so on. И те, кто слепы по отношению к самосознанию, выбирают себе в качестве таких объектов спорт звезд, кинозвезд, каких-то эстрадных певцов. So attachment to the material in personality is a cause of bondage for the conditioned soul. Для условной души привязанность к материальной личности является причиной рабства. But the same attachment, when applied to self-realized devotees, opens the door to liberation. Однако, когда та же самая привязанность направляется на осознавших себя преданных, тогда такая привязанность раскрывает врата освобождения. If you get attached to a sadhu,
The doors of liberation can be wide open. Если вы привяжетесь к садку, то тогда для вас врата освобождения будут широко раскрыты. And if you remain attached to material personalities, it becomes the cause of bondage. А если мы будем привязаны к материальным личностям, тогда это будет для нас причиной рабства. So Lord Kapila Dev emphasizes the importance of devotional service in the association of devotees and getting attached to saintly personalities. И Господь Капиладев описывает славу преданного служения, в особенности, когда оно совершается среди в обществе преданных. Также говорит о важности того, что нужно привязаться к святой личности. Капиладев says, such a sadhu engages in devotional service without deviation. И он говорит, что такой саду занимается преданным служением, не отклоняясь. We discussed this point last night also, when Mother Sunita was telling her son, when you serve the Lord without deviation. Вчера вечером мы тоже говорили о том, как мама Сунити посоветовала своему сыну заниматься преданным служением, не отклоняясь никуда. Now in the verse you read today, Lord Kapila Dev is emphasizing two things. И в том стихе, который мы прочитали сегодня, Господь Капиладев делает акцент на двух вещах. Гьяна и вайрагья. Гьяна и вайрагья. Гьяна means knowledge, вайрагья means? What does вайрагья mean? Renunciation. This emphasizes two things, knowledge and renunciation. Здесь подчеркиваются две вещи, знание и отречение. So if you have knowledge and renunciation, then you see things in the right perspective. Если у нас есть знание и отречение, тогда мы можем видеть вещи в правильном свете. So what do we mean by knowledge? Что мы имеем в виду под знанием? You have material knowledge, you have spiritual knowledge. Есть материальное знание, есть духовное знание. So material knowledge is also necessary to some degree. До какой-то степени нам также нужно материальное знание. We don't tell our children, don't go to school. Мы не говорим своим детям, чтобы они не ходили в школу. We don't say don't get material education. Мы не говорим, что не надо получать материальное образование. Sure you can. Конечно, вам надо. We have so many devotees with PhD degrees. Есть очень много преданных, у которых докторские степени. But that knowledge should be used in service of the Lord. Однако это знание необходимо использовать для служения Богу. Just like these days, you have these cell phones and you have advancement of technology. Сейчас есть мобильные телефоны и другие прогрессивные технологии и науки. Террористы используют это для того, чтобы с помощью бомб убивать людей. Сейчас делают такие технологии, что даже в мобильных телефонах могут быть бомбы. В Индии сейчас крупные храмы даже не разрешают заходить с мобильными телефонами. So here to prove how technology is being misused. И вот это является доказательством того, как неправильно используют технологии. But we are talking about spiritual knowledge. Однако здесь мы говорим о духовном знании. One must cultivate spiritual knowledge, material knowledge side by side. So says the Ishopanishad. Как говорит Ишопанишад, необходимо развивать одновременно и материальное, и духовное знание. So if you want to have material education, fine, but also take have spiritual education along with it. Если вы хотите получить материальное образование, нет проблем. Просто вместе с этим также получайте духовное. Here, however, Kapila Dev in this verse is referring to spiritual knowledge. Так в этом стихе Господь Капила Дев имеет в виду духовное знание. If you have spiritual knowledge, jnana, then that will result in vairagya, renunciation. Если у вас есть духовное знание гьяна, то оно приведет вас к отречению вайраги. Therefore, this cultivation of spiritual knowledge is very essential. Поэтому очень важно развивать в себе такое духовное знание. And how do you obtain spiritual knowledge? Как его можно получить? By hearing the Bhagavatam and the Gita. Слушая Бхагаватам и Гиту. By studying the books. Изучая книги. By associating with saintly people. Общаясь со святыми людьми. These are some avenues how we cultivate spiritual knowledge. Вот это вот все это способы, с помощью которых мы можем развивать духовное знание. When you have knowledge, then it results in developing the mood of vairagya. Если у нас есть знание, тогда это приведет к настроению вайраги. Now, vairagya means renunciation or genuine renunciation. Vairagya
означает отречение, имеется в виду истинное отречение. Just like Lord Chaitanya, Rupa Goswami gave us the concept of Yukta Vairagya. Например, Рупа Госвами дал нам концепцию Юкта Вайраги. Yukta Vairagya means genuine renunciation. Yukta Vairagya означает истинное отречение. Our acharyas gave us examples of genuine renunciation. Также наши ачарьи дали нам примеры истинного отречения. Just like before Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur, the other acharyas ever sat in a car or a train in a car. До Шрилы Бхактисиддханты ни один из наших ачарьев не ездил в машине. So imagine if Bhaktisiddhanta would never have sat in a car, Prabhupada would never have sat in a car, would any of you have been here? И представьте себе, если бы Шрила Бхактисиддханта или Шрила Прабхупада никогда бы не сели в машину, то что бы было? Были бы мы здесь? Like example, you use a car, Prabhupada use plane, travel around the world, but to serve Krishna. Шрила Прабхупада ездил на машинах, летал на самолетах, чтобы путешествовать по всему миру, но он это делал для чего? Для того, чтобы служить Кришне. So when we talk about Vairagya renunciation, it essentially means renunciation from actively detrimental. И здесь имеется в виду то отречение от той деятельности, которая разрушительна. We renounce what's detrimental for spiritual advancement, and we accept what's conducive for spiritual advancement. Мы отрекаемся от того, что вредно для духовного прогресса, и принимаем то, что благоприятно. We don't renounce something genuine that can be used in service of the Lord. Мы не отрекаемся от чего-то нормального, что можно использовать в служении Господу. Just like you have the impersonalists. Как вот, например, есть имперсоналисты. What do they say? Что они говорят? Everything is mithya, false. Все является mithya, ложным. They say this is all false, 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 and we renounce everything. Они говорят, этот мир он ложный, поэтому от всего надо отречься. The Vaishnava concept is God is real. How can this creation become unreal? Концепция Вайшнава такова, что если Бог реален, как это творение может быть нереальным? But it becomes unreal if it's not used properly. Оно становится нереальным, когда его неправильно используют. So the Vaishnava vision is use everything in service of the Lord. И Вайшнавы стремятся использовать все, что есть, для служения Богу. Now Lord Kapila Deva is saying in this verse, if you have spiritual knowledge, that will result in your ability to develop И в этом стихе Господь Кабиладев говорит, что если у вас есть знания, то это приведет к тому, что у вас появится склонность к отречению. That means you can discriminate between what is good for spiritual advancement and what's detrimental. Это означает, что вы сможете тогда уже различать, что будет хорошо для духовного прогресса, а что наоборот разрушительно. Чайтанья Махапрабху was explaining to Санатана Госвами six principles of Шаранагати. Чайтанья Махапрабху объяснял Санатана Госвами шесть принципов Шаранагати. What are the six principles of Шаранагати? What does Шаранагати mean? Вообще скажите, что такое Шаранагати? Surrender. Surrender. Surrender to whom? Предаться кому? To the Lord. Богу. So what are the six principles of surrender? И каковы шесть принципов смирения? Accept everything favorable for spiritual advancement. Надо принимать все благоприятное для духовного прогресса. Second, reject everything unfavorable. А второе это не принимать все неблагоприятное. To understand that the Lord is a maintainer. Понимать то, что Господь является тем, кто поддерживает нас. He's the real proprietor of everything. Он единственный, кто владеет всем. Our desires consistent with the desires of the Lord. Затем делать так, чтобы наши желания совпадали с желаниями Господа. And cultivate humility. И также развивать смирение. So when you have spiritual knowledge, that will result in your being able to see things in the right perspective. Если у вас есть духовное знание, тогда вы сможете видеть вещи в правильном свете. Just like when it's dark, can you see anything clearly? Когда, например, темно, можем ли мы четко видеть что-то? You and I can see each other now. Сейчас мы с вами можем видеть друг друга. Why are we able to see each other? Почему мы можем видеть друг друга? Why? Почему? Because there is a light. Because we have eyes. Потому что у нас глаза есть. And the eyes are only working because there is light. Но глаза уже работают только потому, что есть свет.
If there's a power failure in the night, you may have eyes, but you can't see your neighbor. А если вечером вдруг выключат свет или ночью, то глаза у нас могут быть, но мы не увидим того, кто находится рядом с нами. Those of you who've been to Dubai for Vrindavan, they know that sometimes in the night the lights go off. Те, кто были в Вриндаване, в Майяпуре, иногда, наверное, испытывали такое, что вдруг вечером выключали свет. И тогда уже ничего нельзя увидеть, даже соседа, который рядом с нами. So we can see each other, but we can see each other because we have eyes, A, and B, because the light, either through the sun or the electricity, is giving our eyes the ability to see. И мы можем видеть, потому что, во-первых, у нас есть глаза, а во-вторых, потому что есть либо свет солнца, либо электричество, и этот свет дает возможность, способность глазам видеть. Similarly, according to Lord Kapila Dev in this verse, when you have spiritual knowledge, you can see things in the right perspective. И вот как говорит в этом стихе Господь Капила Дев, если у нас есть истинное знание, то тогда мы можем видеть вещи в настоящем свете. So what does right perspective mean? И что означает в настоящем свете? If you see something beautiful, you know how it should be used. Если мы видим что-то красивое, то мы знаем, как это можно использовать. He has a material body, you know how it should be used. У нас есть материальное тело, мы знаем, как его надо использовать. In practical service of the Lord. В практическом служении Господу. You have some success, you make money. You know who it belongs to, so use it in service of the Lord. Если вы достигаете успеха, зарабатываете деньги, то вы знаете, кому это принадлежит, и используйте это для Господа. Right now in the broad daylight, even if a small pin falls on the floor, you'll be able to identify it. Сейчас, когда светит ярко солнце, даже если маленькая булавочка упадет на пол, мы сможем ее найти. But in the dark, when it's dark, even a big log of wood falls on the floor, you won't be able to identify. Когда темно, даже если тут бревно будет валяться, мы не сможем его найти. Similarly, if you have spiritual knowledge, you can see everything in the right perspective. Точно так же, когда у нас есть истинное знание, мы тогда можем видеть все в правильном свете. So when the scripture says see things in the right perspective, that means you know if something is there. How it should be used. И видеть все в правильном свете означает, мы видим что-то и знаем, как правильно это использовать. And then Lord Kapila Dev says, then you become indifferent to material existence. И затем Господь Капила Дев говорит, что такой человек становится безразличным к материальному существованию. In other words, you're living in a material world, but you're living in the spirit of detachment. Это означает, что мы живем в материальном мире, но при этом мы живем в духе отречения и привязанности. В материальной жизни современной у нас есть множество привязанностей. И эти привязанности являются для нас источником беспокойства и страха. Lamentation. Скорби. How do you overcome lamentation according to Narada Muni? Как можно преодолеть скорбь в соответствии с наставлениями Нарады Муни? You overcome lamentation with knowledge. Скорбь можно преодолеть с помощью знания. When you have knowledge, then you can overcome lamentation. Если у вас есть знание, тогда вы не будете скорбить. So similarly, if you have spiritual knowledge, then you are living in the material world. But in the moment of detachment. Если у вас есть духовное знание, то тогда вы будете жить в этом материальном мире, но в духе непривязанности. There's a very famous example in the Bhagavad Gita that supports this point. Which is that example? И в Bhagavad Gita есть очень известный пример, который описывает это. Что это за пример? Let's see how smart the devotees are. Давайте посмотрим, сколько преданные знают много. It's a very famous example. Очень известный пример. Лотос. Yeah, who said that? Кто сказал про лотос? Okay. The lotus leaf that is in water but not touched by the water. Это как цветок лотоса, чьи листья находятся в воде, но не соприкасаются с водой. Bhagavad Gita gives the example a lotus leaf is in water, but the water doesn't touch the lotus leaf. Bhagavad Gita приводит пример цветка лотоса, который находится в воде, но тем не менее вода не касается лепестков. Similarly, living in the material world,
We should walk in the spirit of detachment. Точно так же, живя в этом материальном мире, мы должны действовать в духе непривязанности. So that doesn't mean we become impersonal. Это не значит, что мы становимся имперсональны. Actually, some attachments will be there. Конечно же, будут какие-то привязанности. But the purpose is to use these in the service of the Lord. Но однако целью этого должно быть использовать служение Господу. Like when he becomes a devotee. Tries to make all his relatives into devotees. Например, когда кто-то в семье становится преданным, он пытается всех своих родственников сделать тоже преданными. Why? Почему? Because he knows this is beneficial. Потому что он знает, что это приносит людям благо. So he wants to share the benefits with everyone. И он хочет поделиться этим благом со всеми. In mature life, if you become successful, if you become rich, you don't want to share your wealth with anyone. Когда в материальном мире кто-то становится богатым, он не сильно это хочет делиться этим богатством с другими. Да? Do you ever tell a successful businessman tell others how he became rich? Разве богатые бизнесмены рассказывают то, как они смогли стать богатыми? No, he kept a secret. Он все это в секрете держит. So no one finds out. Чтоб никто не узнал. But a Vaishnava is happy to share the secret. Однако Вайшнава он с радостью делится секретами. So becoming indifferent to material existence means you're living in the material world. But in the spirit of detachment, like the lotus leaf that is in the water, but not touched by the water. И жить в этом материальном мире надо с чувством отречения, потому тому как цветок лотоса, хотя он находится в воде, не соприкасается с водой. Then Krishna, Lord Kapila says, that the material influences can act less powerfully on him. И тогда говорит Господь Кипилдев, что материальное влияние уже не так будет сильно влиять на вас. Let's say you have a healthy body. Например, у вас здоровое тело. Then can you get infected by disease easily? Тогда будет ли вы так легко заболевать болезнью? If you have a healthy body, you get infected by disease. Если у вас здоровое тело, то трудно будет на вас повлиять болезни, да? And if you have a weak body, then the moment you go to an infectious area, you get infected. Если у вас слабое тело, то небольшая инфекция, и вы уже заболели. So similarly, if you are spiritually strong, then Maya doesn't infect you easily. И точно так же, если вы духовно сильны, то майя трудно повлиять на вас. And if you're spiritually weak, then майя influences you easier. А если вы духовно слабы, то майя гораздо легче оказать на вас влияние. So here Lord Kapila Dev is saying, one who has knowledge, he will also develop renunciation. И здесь Господь Кипила Дева говорит, что тот, кто обладает знанием, развивает отречение. He'll be indifferent to material attachment. И такой человек становится непривязанным, безразличным к материальным привязанностям. He'll live in the material world, he'll have duties, but he'll be indifferent to material existence. Он живет в этом материальном мире, у него есть какие-то обязанности, он действует, но он безразличен к этим всем привязанностям. И тогда материальные все эти влияния уже не так сильно оказывают на него воздействие. Just like in extreme winter, if your body is protected with warm clothing, then winter cannot touch your body. Как вот если суровая зима, но на вас очень теплая одежда, то тогда мороз не может очень сильно повлиять на ваше тело. So similarly, if you have spiritual knowledge, then Maya cannot touch you easily. Точно так же, если вы сильны духовно, то тогда майя не может на вас оказать такое легкое влияние. So we need spiritual knowledge. Поэтому нам нужно духовное знание. In the third chapter of the Bhagavad Gita, Krishna was asked, how is one compelled into sinful life even unwillingly? В третьей главе Бхагавад Гиты Кришна Арджуна спросил, почему человек действует под влиянием, даже совершает греховные действия, даже сам того не желая. And what did Krishna say? И что сказал Кришна? Last only the all-devouring envy of the living entity, which is always burning like fire, and never satiated. И Кришна сказал, что это все происходит только из-за влияния вожделения, которое горит подобно огню, которое нельзя насытить. Is this universally true? Это повсеместно имеет место или как? Да? Yes. Да или нет?
This was true when you were in the Soviet Union. Это было тоже являлось правдой, когда вы еще жили в СССР. It's true now in an independent country. И сейчас тоже правда, когда вы живете в независимой стране. It's true in India. Это правда в Индии. True in America. Это действует также в Америке. True universally. По всему миру. So Bhagavad Gita's knowledge is universal knowledge when carried in humanity and not sectarian to any one country or any one team or any one group. И Бхагавад-гита является тем знанием, которое предназначено для всех людей на этой планете. Это не так, что она относится только к какой-то определенной группе людей или какой-то нации. So when anyone says Bhagavad-gita is present in sectarian philosophy, please show him with his example how everything that Bhagavad-gita says is applicable universally and not locally. Если кто-то скажет вам, что Бхагавад-гита предназначена только лишь для каких-то определенных людей, покажите ему все эти примеры, на которых видно, что Бхагавад-гита, она обращается ко всем людям, всей планеты. Она предназначена для всех, а не для какой-то, какой-то группы людей. People get old, diseased, die in every part of the world. Люди стареют, болеют и умирают во всех частях мира. So Bhagavad-gita is saying exactly that. Misery, everything is temporary. И то же самое говорит Бхагавад-гита, что в этом мире все много страданий и все временно. So Bhagavad-gita, so here Lord Krishna was saying, so we were saying, Krishna says, lust is eternal enemy of the living entity. И Кришна сказал Арджуне, что вожделение является вечным врагом живого существа. So where is lust to be found? И также он сказал ему, где найти это вожделение. Where? Где? What is Sukha about Krishna? Mind. Patam. Senses. Mind, intelligence and senses. Разум и чувства. The mind, intelligence and senses are the sitting place of this eternal enemy known as love. Разум и чувства – это те места, где находится наш вечный враг вожделения. You want to use your mind to think about this subject matter. Не так-то легко использовать своим, чтобы думать об этих, об этих вещах. The senses are all meditating on sense enjoyment. Чувства постоянно медитируют на чувственное наслаждение. Intelligence is thinking, meditating, how to make plans to get more sense enjoyment. А разум постоянно строит планы, как больше заниматься чувственными наслаждениями. The mind and the senses are the setting place of its eternal enemy. Поэтому чувства, ум и разум являются теми местами, где сидит это вожделение. What does Krishna say for that? How to describe, destroy this? И как говорит Кришна, можно уничтожить его? How can you destroy this eternal enemy? Как можно уничтожить этого вечного врага? With the weapon of knowledge. С помощью оружия знания. With the weapon of knowledge, you can destroy this eternal enemy. С помощью оружия знания можно уничтожить этого вечного врага. So that same point is being made by Lord Kapiladeva in this verse. В этом стихе Господь Капиладев говорит то же самое. That because of knowledge, you can develop renunciation. Он говорит, что имея знание, можно развить отречение. So we must cultivate knowledge from the right source. Поэтому мы должны развивать знания, получая его из истинного источника. And we must endeavor to cultivate knowledge. Мы должны прилагать усилия, чтобы развивать знания. Just no matter how busy you are, you should read these books regularly. Неважно, сколько бы вы ни были заняты, вы должны регулярно читать эти книги. How many of you read Prabhupada books regularly? Кто из вас регулярно читает книги Шрилы Прабхупады? It would be nice if everyone can read every day. Но было бы здорово, если все могли читать это их каждый день. Prabhupada said, when you read these books, Krishna is very pleased. Прабхупада говорил, что если мы читаем эти книги, то Кришна очень доволен. Krishna says, here is someone telling you understand me, so let me give him the understanding by which he can come to me. Кришна видит, что кто-то читает книги, и он думает, вот человек пытается понять меня. Дам-ка ему понимание, с помощью которого он может прийти ко мне. So, there was a time when everybody was almost living in the temple. Были времена, когда почти все преданные жили в храме. But today, most of the devotees live at home. Сейчас большинство преданных живет дома. And they're not in a position to come to the class every day. И им не удается каждый день приходить на лекции. So make it a point that at home you can read these books every day. Поэтому сделайте так, чтобы дома каждый день читать книги Прабхупады. And if you cultivate this knowledge by reading books, then that will help you to develop attachment.
Если вы будете развивать знания, читая эти книги, то это поможет усыть вам непривязанность. So Krishna says that the weapon of knowledge destroyed his eternal enemy in the form of lust. И Кришна говорит, с помощью оружия знания уничтожь этого вечного врага, вожделения. So Krishna, Lord Kapila Dev is assuring us that if we have this knowledge, then Maya's influence will be lesser. И Господь Капиладев говорит, что если у нас будет знание, то тогда на нас меньше будет влиять майя. Just like Krishna says in Gita. Devesha guna maya bhava maya durateya. To overcome this illusory energy of mind is very difficult. Как Кришна говорит в Бхагавад-гите, что очень трудно преодолеть влияние моей материальной энергии. Krishna says that? Говорит так Кришна. Да, нет. So you may say, oh, Krishna is saying to overcome it so difficult, so why do you want me to take a devotional service? Можно подумать, что если Кришна говорит, что это так сложно, на чего ты идешь, чтобы я преданным служением занимался? So why do we take a devotional service? Почему мы тогда занимаемся преданным служением? Why? Почему? Because Krishna says further, but if however you surrender to me, then you can overcome the illusory energy. Потому что далее Кришна говорит, что если ты предашься мне, то ты тогда сможешь преодолеть влияние этой иллюзорной энергии. So just like in the material world, there are so many diseases which may not have a solution. Например, в этом материальном мире есть много болезней, у которых нет лечения. So many diseases. Есть очень много болезней. You have AIDS, you go to the doctor, tell them, what's the cure? Doctor will say, I don't know. Если вы заболели СПИДом, придете к врачу, скажете, как его вылечить? Врач скажет, я не знаю. But in spiritual life, the problem gets identified and the solution gets presented. Однако в духовной жизни определяется проблема и также дается метод ее решения. Just like in the seventh verse of the Upadeshwarman, Rupa Goswami makes the following statement. В седьмом стихе Шрила Падашанты Рупа Госвами говорит следующее. He said, "The holy name of the Lord is sweet like sugar candy." Он говорит, что святое имя Господа сладко. Как сладкие конфеты. The passion of the Lord are sweet like sugar candy. Игры Господа сладкие как леденцы. The qualities of the Lord are also sweet. Также сладкие качества Господа. But he says, why are we not experiencing the sweetness of the holy name? И затем он говорит, почему мы не испытываем сладость святого имени? Why? Почему? Because the tongue is afflicted with avidya. Потому что наш язык покрыт авидией. You hear the Bhagavatam class for 1 hour, 2 hours, and then you only get out of it. Вы слушаете лекцию по Бхагаватам один час, два, и потом уже думаете, ну когда я закончится? You chant for some time, then you want to run out. Поем какое-то время, потом хотим куда-то сбежать. So why is that? Почему так? He said because of the disease of avidya. Он говорит, что это происходит из-за того, что мы больны авидьей. Just like sometimes you have blisters in the tongue. Иногда на языке вскакивают такие волдыри. You had the experience blisters in the tongue. Есть такое, или мозоль, или волдырь на языке. Never had the experience. Такого не было опыта. So when you have blisters in the tongue, even if somebody gives you very palatable food stuff to eat, you won't taste. Бывает так, что на языке появляются какие-то волдыри, и даже если вам предложат самую вкусную пищу, вы не сможете ощутить ее вкус. You have high temperature. Если у кого-то высокая температура. And he gives a nice pakora. Вы дадите ему вкусную пакору. Will you be able to get the taste? Сможет ли он почувствовать ее вкус? So because of the disease of avidya, we can't get the sweetness of the holy name. И из-за того, что мы больны авидьей, мы не можем ощутить сладость святого имени. So then what is the solution? Каково же тогда решение? Is there any hope at the end of the tunnel? Вообще, есть какой-то свет в конце туннеля? Is there hope? Есть надежда? Yes, no. Да или нет, скажите? Yes. What's the hope? Ну и в чем надежда? Rupa Goswami says, if however you take a regular attending chanting of the holy name, then your disease will get cured. Rupa Goswami говорит, однако, если вы прибегнете к лекарству регулярного внимательного повторения святого имени, то вы излечитесь от этой болезни. So what did he say? If we regularly chant attentively.
Он говорит, что лечение, лекарством является регулярное внимательное повторение. So by regularly executing devotional service in the association of devotees, one can develop vairagya. И регулярно занимаясь преданным служением в обществе преданных, можно развить вайраги. So we must cultivate this knowledge. Мы должны развивать это знание. And we cultivate knowledge, and you have genuine renunciation. И когда мы развиваем знание, у нас будет истинное отречение. So Prabhupada makes it clear in the purport: without knowledge, one cannot have realization. И Прабхупада в комментарии говорит, что без знания невозможно иметь отречение. So you must be well equipped with knowledge. Поэтому нужно в полной мере обладать знанием. Make your intelligence very sharp. Надо сделать так, чтобы разум был очень острый. When you have a sharp knife, it's easy to cut something. Когда у нас есть острый нож, очень легко резать что-то. Да. If you have a rusted knife, you go rubbing, it doesn't cut. А если ржавый тупой нож, можно там резать и ничего не отрезать. Правда? So we have to make our intelligence sharp, like a sharp knife. Поэтому мы должны сделать свой разум очень острым, как острый нож. Then the moment Maya is trying to strike you, you'll be able to defeat her. И тогда, в тот момент, когда Maya пытается атаковать вас, вы сможете отразить ее. Otherwise, when Maya approaches you, you'll say, oh, let me try, what's up? Иначе тогда будет так. Если Майя что-то предложит вам, вы скажете, ну почему бы не попробовать? Как, в чем вред? But if your intelligence is sharp, then you can say, no, not for me. Если разум очень острый, тогда вы скажете, нет, это не для меня. So we must cultivate knowledge. Поэтому мы должны развивать знания. The Indian we see is called big move on the part of devotees. To study the scriptures. They won't go big move. Сейчас мы видим, как многие бедные в Искон не хотят развивать, изучать духовные знания, изучать Писание. They won't go big bhakti shastri courses, bhakti vaibhav courses. Преданные проходят курсы бхакти шастри, есть курсы бхакти вайбхава. You must be having this in Днепропетровск. Днепропетровск, наверное, тоже у вас есть, да? Yes. Курсы. So why are devotees all over the world are doing these courses? И преданные по всему миру принимают участие в таких курсах. They want to study these books. Они хотят изучать книги. This is what Prabhupada wanted us. He wanted us to study these books and then distribute them. Именно этого хотел от нас Шрила Прабхупада, чтобы мы изучали эти книги, затем распространяли. So why are devotees studying these books? Почему преданные изучают эти книги? Because it makes their intelligence sharper. Потому что от этого их разум становится более острым. And makes them more determined to pursue spiritual life. И у них появляется больше решимости следовать духовной жизни. So knowledge must be cultivated. Поэтому обязательно нужно развивать знания. Spiritual knowledge. Духовное знание. If one can make cultivate material knowledge because he has professional carriers to do, it's okay. But you must cultivate spiritual knowledge. If you want to cultivate material knowledge because it's in your profession, that's another thing. But whatever you do, you must cultivate spiritual knowledge. Если вы хотите развивать материальное знание, чтобы получить какие-то навыки, нужные вам для работы, то это нормально. Но вместе с этим обязательно надо развивать духовное знание. And then you'll be able to see things in the right perspective. И тогда вы сможете видеть вещи в правильном свете. Otherwise, you cannot give up the mood of enjoyment. В противном случае вы не сможете избавиться от настроения наслаждения. So you may say, you mean if I come to spiritual life, there's no enjoyment? Вы скажете, а что вы имеете в виду, что если я прихожу в духовную жизнь, то нет никаких наслаждений? Но нет, тут есть истинное наслаждение. Материальные наслаждения временные, и также в них есть еще побочные последствия. Однако в духовной жизни есть бесконечное духовное счастье. Just like you were having kirtan for Guru Puja. Вот как только что мы пели киртан на Гуру Пуджу. Преданные танцевали. At Mangal Arati, devotees are dancing at 4:30. Преданные также танцуют на Mangal Arati в 4:30. Правда? I've seen it so many times. Я видел это много раз.
в Индии. Наши храмы преданные танцуют. Can you ever visualize the materialist dancing at 4:30? Когда-нибудь видели материалистов, которые пляшут в 4:30? He will probably dance. There is a band playing. Getting drunk. И они будут танцевать только когда там играет какая-нибудь музыка, какая-то группа, они напьются как следует, и еще партнерам нужен. Им нужна какие-то романтическая обстановка, чтобы войти в такое настроение танца. Но преданные танцуют, потому что им хочется танцевать, когда они слышат, как прославляют Господа. So, if you have spiritual knowledge, then that will be your insurance against Maya. Если у вас есть духовное знание, тогда это будет вашей страховкой от влияния Майя. That will help you to develop the mood of renunciation, which is very necessary, doesn't matter. Which ashram you will belong to? И это поможет вам в развитии настроения крещения, которое очень необходимо, неважно какому бы ашраму вы не принадлежали. So we must cultivate regular knowledge. Поэтому мы регулярно должны развивать знания. And apply it in practice. И также применять это на практике. In this verse, Lord Kapila says, by practice of knowledge and renunciation in devotional service. Здесь в этом стихе Господь Кипелдев говорит, что нужно благодаря практике знания отречения. You may have knowledge, but you won't. I'm sorry. В преданном служении. You may have knowledge, but you won't apply it. What's the use? Если у вас есть знания, но вы его не применяете, в чем смысл? In India, you may find people who have the whole Gita by heart. В Индии можно найти людей, которые всю Бхагавад-гиту знают наизусть. But they're not applying in practice. Но они ее не применяют на практике. So what's the use? Какой смысл? So this knowledge must be applied in our day-to-day life. Это знание необходимо применять в повседневной жизни. It should be applied in our dealings with the Lord. Также необходимо применять в наших отношениях с Господом. It should be applied in our dealing with the spiritual master, senior sadhu. В отношениях с духовным учителем, старшим садху. It should be applied in dealing with the Vaishnavas. Также необходимо его применять в отношениях с вайшнавами. It should be applied in dealing with the material world. И также общаясь и взаимодействуя с материальным миром. Knowledge has to be applied in practice. Обязательно знание должно быть применяться на практике. Lord Chaitanya, Sanatan Goswami told Haridas Thakur the following. Sanatana Goswami сказал следующее Haridas Thakur. In this sense, some practice, but do not preach. Some preach, but do not practice. But you are simultaneously doing both. Он сказал ему, что некоторые практикуют, но не проповедуют. И некоторые проповедуют, но не практикуют. А ты одновременно делаешь и то, и другое. So, some practice and do not preach. Некоторые практикуют, но не проповедуют. Some people may know, they may read the shastra, but they don't practice it. Некоторые люди могут знать и читать шастры, но не проповедуют. Some preach, but do not practice. Некоторые проповедуют, но не практикуют. You make both. Значит, когда ты курс, надо сам сказать, что ты делаешь и то и другое. So Prabhupada explains. The devotees of this Krishna conscious movement must simultaneously do both, practice and preach. Шрила Прабхупада говорит, что наши преданные общества сознания Кришны должны также одновременно практиковать и проповедовать. We should act in such a way that our behavior conveys the meaning of religion. Он говорил, что мы должны действовать таким образом, чтобы наше поведение передавало принципы религии. Otherwise, you may talk some, give some big, big lectures. But you're not practicing when you're preaching. People say, look at that hypocrite. И вы можете давать какие-то там помпезные лекции, все хорошо рассказывать, но если вы сами не следуете тому, чего вы говорите, люди скажут, только посмотрите на этого притворщика. Look at that hypocrite. Tell them, don't do this, and he does it himself. Посмотрите на этого мальчика. Он говорит нам, не делай этого, делай, а сам это делает. So we have to practice and preach. Поэтому мы должны практиковать и проповедовать. So knowledge must be put into practice. Поэтому знание надо применять на практике. And we need to try our best to put it into practice. Надо, по крайней мере, прилагать все возможные усилия для этого. And that will
result in renunciation. Тогда это приведет к отречению. Вайрагья. К вайрагье. So our, it's not that we renounce family or society. It's not that we renounce everything and go to the forest. Нет, это не значит, что мы должны отказаться от своей семьи, от всего общества и уйти в лес. No, we stay where we are, but we purify ourselves by cultivating this knowledge. Мы остаемся в том положении, в котором мы находимся, просто мы очищаемся с помощью развития этого знания. The Lord is anxious to see us all make spiritual progress. Господь хочет видеть, чтобы мы все совершали духовный прогресс. But that's possible by the cultivation of spiritual knowledge. Но это возможно только в том случае, если мы будем развивать духовное знание. Especially in the associations of devotees. В особенности в общении с преданными. Lord Chaitanya asked Ramananda Roy, "What is the greatest pain one can experience?" Господь Чайтанья спросил Рамананда Роя, какую самую боль, сильную боль можно испытать? Ramananda Roy said, "Apart from separation from devotees of Krishna, I do not know of any unbearable pain." Рамананда Рай сказал, что помимо той боли, которую можно испытать от разлуки с преданными, я не знаю никакой другой невыносимой боли. So when we get separated from devotees of Krishna, the result is pain. Если мы разлучены с преданными Кришны, то это приводит к боли. So we must cultivate knowledge in the association of the body. Поэтому мы должны развивать знания в обществе преданных. Come to the classes as much as you can. Можно чаще приходить на лекции. Read the books. Читать книги. And also preach. И также проповедовать. Distribute the books. Распространять книги. Don't be selfish. Не надо быть эгоистом. We got the nectar. We want everyone to get the nectar. Мы сами получили нектар. Теперь надо нектар дать всем другим. What is real nectar? А что является истинным нектаром? Это трансцендентное знание. How many of you do book distribution someday or the other? Кто из вас хоть иногда занимается распространением книг? А кто из вас из Днепропетровска? Кто из Днепропетровска распространяет книги? Очень мало. So, if you have you, actually, preaching is the life of a devotee. На самом деле, проповедь является жизнью преданного. A devotee gets great pleasure in preaching. Преданные получают большое удовлетворение от проповеди. Prabhupada encouraged us to do book distribution. Prabhupada вдохновлял нас на распространение книг. He said, as long as book distribution goes on, I'll never die. Он говорил, что до тех пор, пока мои книги будут распространяться, я никогда не умру. Why? Почему? Because these books have transcendental knowledge. Потому что в этих книгах содержится трансцендентное знание. And the transcendental knowledge can save people from the miseries of birth and death. И это трансцендентное знание может спасти людей от кругового рождения и смерти. Even those who live at home and do jobs and businesses, they can go on holidays for preaching. Даже те, кто живут дома и занимаются работой и бизнесом, на выходные могут проповедовать. We have a devotee in America who founded a program called Weekend Warriors. В Америке сейчас начата программа, которая называется «Воин выходного дня». And he started this program a few years ago. Там начали. Эту программу начали несколько лет назад, пару лет назад, и сейчас она повсеместно распространилась по Америке. And in Russia we started this in many program cities. И также мы начали эту программу в многих городах России. So this is a program in which those who are professionals, they join businesses, they go on the weekends to preach. И эта программа, она предназначена для тех, кто в середине недели занимается работой, бизнесом, а на выходные они могут попроповедовать. И результаты изумительные. Когда вы проповедуете, вы ощущаете экстаз. Когда проповедовали Господь Нитинанда и Харидас Такур, и все с ними сотрудничали. Some people would welcome them to their house, like, please come and purify our house. Некоторые люди говорили, о, пожалуйста, заходите к нам в дом и чистите нас. And some people wouldn't open the door. А некоторые даже дверь не открывали. They said, they're thieves. Они говорили, эй, воры. The guys of Sadhus.
Винятоборы под одеждой Месадху. They want to come and see what's inside our house. Они хотят зайти и посмотреть, что у нас дома есть. And they'll come and plunder. Затем они придут и ограбят. But still, they went on preaching. Тем не менее, все равно они продолжали проповедовать. So it's not that they prayed, everyone's going to give you a red carpet welcome. Не так, что если мы проповедуем, все нас будут приветствовать, будут нам рады. Some may give you a red carpet. Кто-то может вам простелить ковер. Some may even throw stones at you. А кто-то может и камни кинуть. Don't get discouraged. Но не надо за этого расстраиваться. Vivekananda! Could be told you're a thief, whatever, whatever. Если уж Нитянанду вором назвали, как нас могут назвать? Нитянанда Харидастаку, you're a thief, you're coming to see what we have inside. Господа Нитянанда Харидастакура называли ворами, и говорили, что они хотят узнать, что у нас есть, и чтобы потом украсть. Says the devotees, we don't get discouraged just because someone criticizes our preaching. Поэтому мы как преданные не расстраиваемся, если кто-то плохо, с нами обращается во время проповеди. Lord Vishnudev say the gentleman when he sees a blind man walking on the wrong side of the street, he doesn't keep quiet but catches his hand and puts him on the right path. Господь Ришабхадев сказал, что истинный джентльмен он никогда не будет молчать, когда какой-то человек, слепой человек идет к обрыву, он возьмет его за руку и поведет в правильном направлении. So that's what we need to do, put people on the right track. Вот это и нам надо делать, вести людей в правильном направлении. Are all of you ready to do that? Все ли вы готовы это делать? How many of you are ready to do it? Кто из вас готов это делать? Okay, we'll get video cameras to record you. Так, сейчас тут видеокамеры уже всех вас засняли. Hare Krishna. Hare Krishna. Hare Krishna. Hare Krishna. Any questions? Может, вопросы есть? Yes. Yes. Written question? Adam will only ask Krishna. Могли бы объяснить более подробно, кто такая святая личность и что значит привязаться к святой личности? Could you please explain what does it mean the sainted personality? Does it mean to get attached to the sainted personality? To become attached? Sainted personality means somebody who only has one interest in life. Святая личность — это та личность, которая в жизни только один интерес. Serve the Lord, engage everyone else in serving to the Lord. Самому служить Господу и занимать всех других служением Господу. Who has no side business? У него нет никаких дел на стороне. Sometimes people have side business. Иногда у людей есть такие посторонние какие-то дела. Whose main business is engage everyone in devotional service. Однако главным занятием такого человека является занятие Getting attached to him means getting attached to what he says. Привязаться означает привязаться к тому, что он говорит. We associate with the sadhu to get the sadhu's instructions, not just physical association. Мы общаемся с садху для того, чтобы получать наставления от этого садху, а не просто ради физического общения. Just like we associate with the spiritual master through the medium of Vapu or Vani. Мы можем общаться с духовным учителем через Вапу и Вани. Vani is more important than Vapu. Вани более важны, чем Вапу. In other words, when you associate with the sadhu, you have to meditate and execute his instructions. И когда мы общаемся с садху, другими словами, мы должны медитировать и исполнять его наставления. Okay. Yes. Как я могу развивать знания, читая книги? Потому что Бхагавад Гита, там написано, мне кажется, смысл одно и то же. Кришна Бог и преданное служение ему совершенство. То есть ничего нового. То есть как я могу развивать знания? How he can develop knowledge, cultivate knowledge, if he opens Srila Prabhupada's books and then every page he sees everything is the same. Krishna is God and this and that, everything is the same, nothing new. Everything is not the same. Совсем все не одинаково. Every verse of the Bhagavatam may be known that verse has a different meaning. Каждое слово Бхагаватам имеет разное значение. Every verse of the Bhagavad Gita has a different message. У каждого стиха Бхагавад Гиты есть определенное послание. Every purport is slightly different. Каждый комментарий немного отличается. The bottom line is the same. Суть всего, конечно, одна и та же. Krishna is supreme.
Кришна верховный. Майя is bad. Майя плохо. Generally Кришна. Повторяй Харе Кришна. But to come to these conclusions, the arguments presented are all different. Но чтобы прийти к этим заключениям, приводятся разнообразные аргументы. Krishna could have finished the whole Bhagavad Gita in two verses. Так бы Кришна вообще мог два стиха сказать и вся Бхагавад Гита была. Surrender to me, think of me. Кришна сказал: предайся мне, думай обо мне. But to come to that conclusion, Krishna gave you 698 verses. Но чтобы привести нас к этому заключению, Кришна сказал оставшиеся 699 стихов. Took Bhagavatam 18,000 verses. Bhagavatam 18,000 стихов. You can finish in two verses. Можно тоже было с два стиха все пересказать. Your devotional service is the only means to please me. Кришна мог бы сказать: чистое преданное служение — это единственное, с помощью чего меня можно удовлетворить. And then we may not have fully understood. Ну тогда мы, может быть, не смогли это до конца и полностью понять. Yasudeva gives us so many stories in the Bhagavatam. Поэтому Yasudeva приводит множество историй в Бхагаватам. Bhagavatam like a storybook. Бхагаватам — это как книга с историями. All the stories have a purpose. У каждых, каждой истории есть свой смысл, свое назначение. Okay. So it's not the same. Поэтому не все одинаково. Actually, there's so much philosophy in the Bhagavatam that even the philosophers need to be, that you apply your mind to understand it. Бхагаватам, на самом деле, так много философии, что даже сам многие философы не напрягают сильно мозги, чтобы понять это. Окей, еще вопрос есть? А что нужно делать, чтобы энтузиазм он не пропадал и постоянно возрастал? What one needs to do in order the enthusiasm wouldn't decrease and always be the same? Good question. Хороший вопрос. What do you need to do to remain spiritually healthy? Что надо делать, чтобы оставаться духовно здоровым? If you're spiritually healthy, you'll always be enthusiastic. Если вы духовно здоровы, всегда будете энтузиастичны. If you're spiritually unhealthy, you'll be morose, meditating, trying to change the movement or go down. Если у вас духовно слабы, то вы всегда будете угрюмыми, будете думать, ну что, оставаться мне в обществе или еще куда податься. You won't say, where did I get stuck? Или вы будете думать, вот куда занесло. So, to maintain enthusiasm, you should have good sadhana. Для того, чтобы поддерживать энтузиазм, нужно иметь хорошую садхану. Chant your rounds by listening when you're chanting. Повторять свои круги и слушать то, что вы повторяете. Study the books regularly. Регулярно изучать книги. Associate with devotees. Общаться с преданными. Especially if you live in a city where your temple is nearby, come regularly to the temple. В особенности, если вы живете рядом с храмом, регулярно приходите в храм. Do some service. И делайте служение. If you do these things, you will be enthusiastic. Если вы будете делать эти вещи, то вы будете энтузиастичны. Avoid Vaishnava aparat. Избегайте Vaishnava aparat. Offer respects to everyone without expecting anything in return. Всем выражайте почтение, не ожидая почтения взамен. See the good in other Vaishnavas. Старайтесь видеть хорошее в других Вайшнавах и Вайшнаве. And preach. И проповедуйте. Okay. Yes. Как долго нужно? For how long you should cultivate the knowledge, the graduated factor program, the graduated another course, but still inside in the heart so much of illusion? And you have to keep cultivating knowledge till the end of your life. Вам надо развивать знания. До конца жизни. There's one devotee in Moscow. Somebody had sold him a Gita in the Sakhalin Islands. Один преданный в Москве, ему, кто распространил... Сейчас в Москве, раньше он был там. Да, сейчас в Москве, раньше жил в Сахалине, там кто-то ему распространил Бхагавад-гиту. So before he met devotees also, he started chanting 16 rounds. И еще до того, как он встретил преданных, он начал повторять 16 кругов. And when devotees went over there,
Когда он потом уже туда приехал и преданный, он встретился с ними, он начал повторять часа 4 круга. Затем он переехал в Москву. Получил инициацию. И он прочитал Бхагавад-гиту уже больше 100 раз. So Prabhupada told me once in 76 in Bombay, I read my Gita myself every day. Prabhupada мне в 76 году сказал в Бомбее лично, что я сам читаю свою Бхагавад-гиту каждый день. So keep reading. Поэтому нужно продолжать читать. So I think I'll stop at this point. Я думаю, что я сейчас остановлюсь. It's been a great pleasure to come to your temple. Мне очень было приятно приехать к вам в храм. Of course, I meet a lot of your devotees in India when you come. Конечно, я с многими из вас преданными встречусь в Индии, когда вы туда приедете. Usually, you know, our parikrama, the second language of the parikrama is usually Russia. Обычно второй язык на наших парикрамах это русский. There's so many Russians in the world. Потому что туда приезжает много русских преданных. So, we're very happy we came here. Я очень рад, что приехал сюда. So we hope that all the enthusiasm we continue with the devotional service. Я надеюсь, что вы все будете с энтузиазмом продолжать преданное служение. And be determined to reach to stay on this path. И будете решительны, чтобы оставаться на этом пути. Майя is getting stronger day by day. Майя с каждым днем все становится сильнее. Now these young kids, you don't have to go to nightclubs or gambling casinos. They can do everything right on the internet at home. Сейчас детям, взрослым не надо ходить в казино, еще куда-то ночные клубы. Все у них есть прямо дома на компьютере через интернет. You can watch everything obscene on the internet sites. На всяких этих интернетовских сайтах можно видеть разные вульгарные какие-то фильмы, изображения. Поэтому даже не надо ходить в ночные клубы. Maya is getting stronger, so unless you're well equipped spiritually, we can easily get captured. Maya становится все сильнее. Если мы не будем духовно следить за свои силы, то Maya с легкостью поймает нас в свои сети. I want to thank you, devotees. Хотел благодарить вас, преданные. There's one devotee here. I recently initiated devotees in Krynice. Я недавно дал инициацию преданным в Крынице. But there was one devotee from your community who couldn't come there. Есть еще один преданный из вашей общины, который не смог туда приехать. So I didn't want to do a yagya for one devotee. Я не стал делать ягью из одного преданного. So I'll give him the Vipa. How many of you coming for Kartik to Vrindavan?
Die der Tulsi von meinem Scharnam Shila. If I only have Dasha, my ladies, you can have them quickly because they're going to get packed up soon. Если кто-то еще не получил даже на его жертву, нужно сейчас быстренько пойти и получить. Сатю позвать. Вы сейчас подойдете, да? Еще вы вчера не пришли. Уже поздно было сказать. То есть вы станете вайшнавом? Пусть вы станете настоящим вайшнавом. Да. Thank you.